ni par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit. Gloire à Dieu. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. И давайте встанем, пожалуйста, драгоценные братья и сестры, Nous allons nous mettre debout, chers frères et sœurs, и будем молиться. et nous allons prier. Будем призывать имя Et Господа. nous allons appeler le nom de l'Éternel. Возможно, сегодня ты успел помолиться, возможно, нет, но есть возможность сейчас помолиться вместе. Peut-être tu as eu la possibilité de prier le matin, mais tu n'en as pas eu, mais maintenant nous avons une possibilité pour prier ensemble. Потому что важно всегда молиться. Et c'est important de prier. У нас есть величайший пример. Наш Господь Иисус Христос молился. Nous avons un grand exemple, notre Seigneur Jésus-Christ priait. Поэтому если Он молился, Voilà pourquoi si lui priait, значит и мы должны молиться. ça veut dire que nous également nous devons prier. Если Он молится, S'il a prié, это не означает, что мы можем молиться. ça ne veut pas dire que nous on peut prier. Это означает, что мы должны молиться. Ça veut dire que nous devrons prier. Аминь. Amen. Потому что в молитве есть нечто больше просто, нежели просто слов. Dans la prière, il y a quelque chose plus que juste les mots. Потому что мы иногда думаем, ну я молюсь, я же говорю, да, но ты говоришь, но в молитве есть что-то больше, не просто слова, которые ты говоришь. Parfois tu dis que je prie, je parle, mais je vais te dire que dans la prière, il y a quelque chose plus que les paroles que tu prononces. Потому что когда мы говорим о молитве, мы говорим о взаимоотношениях. Et quand nous parlons de la prière, nous parlons de la relation. Библия говорит нам, возови ко мне, La Bible déclare, appelle-moi, и я отвечу тебе. et moi je te répondrai. Возови ко мне, Appelle-moi, и я отвечу et тебе. je répondrai. Поэтому, когда мы приходим, Voilà pourquoi quand nous даже venons, прежде нежели возвать к нему, мы уже знаем, что он ответит. même avant de l'appeler, nous savions déjà qu'il va répondre. Потому что он так сказал. Parce que c'est ce qu'il a dit. Потому что в его слове так об этом написано. Parce que c'est ce qui est écrit dans sa parole. Он Бог, Il est Dieu, и он верный. et il est fidèle. Он Бог, Il est Dieu, и он не изменился. il n'a pas changé. Царства проходили, Les royaumes sont passés, времена проходили. les temps sont passés. Были имена, которые Il y a поднимались. des noms qui étaient élevés. Но в конце концов, À la fin des fins, они уходили. ils partaient. А некоторых сейчас мы даже и не помним. Il y a d'autres même qu'on ne se rappelle plus d'eux. Но Иисус Христос, Mais Jésus-Christ, он всегда остается Богом. il demeurait toujours Поэтому настолько Seigneur. важно, Voilà pourquoi il est чтобы мы important понимали, que nous comprenions с кем мы строим отношения. avec qui nous baptisons une relation. Пойми, что Comprends? это не просто человек, Ce n'est pas juste une personne, это Бог. c'est Dieu. И Бог, который тебя любит. Dieu qui t'aime. Бог, который за тебя, но никак не против тебя. Dieu qui est pour toi et en aucun moment contre toi. Знаете, иногда некоторые слова, это похоже, что мы повторяем одно и то же. Et parfois, certains mots sont les mêmes comme si nous répétons toujours la même Но chose. я хочу сказать, что в каждом слове иногда даже интонация может быть другой. J'aimerais te dire, sur chaque parole, chaque mot, l'intonation peut être différente. Или же суть в этом может быть другой. Ou bien la souche, la base de ce qu'on dit, c'est autre chose. Меня всегда удивляет, Je suis toujours étonné когда ангел пришел к Захарию. quand l'ange est venu voir Zacharie. Захарий служил в храме. Zacharie était en train de servir dans le temple. Ангел появился. L'ange a apparu. И сказали ему, что у тебя будет сын, и так далее, и так далее. Il lui a dit que tu vas avoir le fils et voilà. Et Захарий спрашивает, Zacharie lui pose la question. как это будет? Comment cela va se faire? То есть Захарий спрашивает, как это будет? Zacharie lui pose la question, comment cela va se faire? Захарий получает, Zacharie reçoit, ты не поверил. tu n'as pas cru. Из-за этого ты будешь молчать. Du fait que tu n'as pas cru, tu ne vas pas parler, tu vas rester calme. Окей. Muet. Ангел появляется к Марии. L'ange apparut à Marie. Мария спрашивает тот же самый вопрос. Marie pose également la même question. Но у Марии речь остается. Mais Marie demeure avec la voix, la parole. Почему? Pourquoi? Иногда в то, как мы говорим, есть там элемент. Мы верим или мы сомневаемся. Знаете, вот в том же самом вопросе, посмотрите внимательно, что и Мария спросил у ангела, что Захарий у ангела спросил, суть то же самое, как это будет. Et parfois, dans la manière dont nous posons la question, ça montre si nous avons la foi ou nous n'avons pas la foi. Ici, de la même façon, les mêmes questions que Marie a posées, c'est la même question que Zacharie avait posée à l'ange. Но ангел усмотрел, что когда Захарий спрашивал, там было неверие, Et quand l'ange a regardé, quand Zacharie a posé la question, а il когда a dit Мария qu'il y a pas спрашивала, там было de foi. верие. Et quand Marie avait posé la question, il y avait la foi. Я не знаю как, Je ne sais pas comment, но как-то так то, что мы видим. mais c'est ce que nous voyons. Поэтому Voilà важно pourquoi не только слова, которые мы говорим, Il est important, pas juste les
paroles que nous prononçons. вот под этими словами суть, там вот, если есть вера или нет. Et qu'est-ce qui se cache derrière ces paroles? Est-ce qu'il y a la foi ou bien pas la foi? Amen. Amen. Поэтому сейчас мы будем молиться. Voilà pourquoi nous allons prier. Пусть в наших словах будет вера. Et que dans nos paroles puisse avoir la foi. Amen. Amen. Аллилуйя, Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Jésus. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя. Alléluia, Seigneur, nous te remercions. Спасибо Тебе, Отец, Nous te remercions, Père, за этот воскресный день. pour ce jour dominical. Господь, мы благодарим за этот прекрасный день. Seigneur, nous te remercions pour ce jour merveilleux. Мы живы, Господь. Nous sommes Мы vivants здоровы, Господь. Nous sommes en santé. И мы провозглашаем, что мы Твои дети. et nous déclarons que nous sommes tes enfants. Господи, мы рады Seigneur, nous sommes contents собираться в Доме Твоем. de se réunir dans ta maison. Мы рады Nous sommes contents быть в Твоем доме. d'être dans ta maison. Мы рады Nous sommes contents знать, что у нас есть любящий Отец. de savoir que nous avons un Père qui nous aime. Мы рады Nous sommes contents осознавать, reconnaître что наш Отец о нас заботится. que notre Père s'occupe de nous. Мы рады Nous sommes contents тем, что наши имена, que nos noms они в книге жизни. sont écrits dans le На livre de la небесах. vie au ciel. Господь, мы рады, Seigneur, nous sommes что contents Твое Слово говорит, que ta parole что мы déclare имеем победу, que nous avons la что мы victoire. имеем божественное здоровье, Nous avons la santé divine. что благодати Твоей достаточно, Que ta grâce est чтобы suffisante помочь нам в любой pour ситуации. nous aider dans n'importe quelle Господь situation. Бог, Seigneur Dieu, мы рады nous sommes contents знать, de savoir что мы служим Богу живому, que nous servons un Dieu что vivant. мы не служим мертвому Богу, Que nous ne servons pas un Dieu но mort, живому mais un Богу, Dieu чье vivant. имя Иисус Celui dont le Христос, nom est чье Jésus-Christ. имя Иисус Celui dont le Христос, nom est чье Jésus-Christ. имя Иисус Христос. Celui dont le nom Мы est Jésus-Christ. благодарим Тебя, Господь, Nous te remercions, и мы Seigneur. рады, мы Et счастливы, nous sommes contents, nous sommes joyeux что наши имена, que nos noms они в книге жизни. sont dans le livre de la vie. Что Отец наш, Que notre Père, Ты знаешь каждого из нас. tu connais chacun d'entre Даже nous. наши волосы Тобой сочтены. Même nos cheveux sont comptés par toi. Значит, Ты знаешь каждого, насколько глубоко, насколько лично. Ça veut dire que tu connais chacun en profondeur et Ты personnellement. знаешь наши сердца. Tu connais nos cœurs Ты проникаешь в глубину каждого из нас. et tu rentres en profondeur dans chacun d'entre nous. Господи Божий, Seigneur и Dieu, в этот день en ce jour, мы хотим сказать nous voulons te dire с полным осознанием, avec что мы reconnaissance принадлежим que Тебе. nous t'appartenons. Мы Твой народ. Nous sommes ton peuple. Мы Твой народ. Nous sommes ton Мы peuple. принадлежим Тебе, Мы- Господь. nous t'appartenons. Мы принадлежим Тебе, Nous Иисус. t'appartenons, Jésus-Christ. Мы принадлежим Тебе, Царь Nous царей. te Мы appartenons, le Твои. roi des rois. Nous Мы sommes не appartenants. себе принадлежим, Nous ne nous но appartenons мы pas, принадлежим Тебе. mais nous Ты t'appartenons. наш Творец. Tu es notre И мы créateur. Твое творение. Et nous sommes ta créature. Господь, спасибо Seigneur Тебе. Dieu, merci. И как творение, Et comme мы хотим créature, воздать Тебе славу. nous voulons te donner Мы toute la хотим gloire. благодарить Тебя. Nous voulons te remercier, Господь, за город, в котором мы живем. Seigneur, pour la vie dans laquelle За nous эту vivons. страну. Pour ce pays. Мы благодарим за наши семьи. Nous te remercions Мы pour nos благодарим familles. друг за друга. Nous te remercions Мы pour les uns благодарим et за les autres. каждую Nous поместную te remercions церковь. pour chaque église За locale, всех служителей. pour tous les serviteurs, Господи Боже, мы благодарим Seigneur Dieu, nous за te всех remercions. людей, которые нас окружают. pour ceux qui sont autour de nous, Спасенные они или еще не ceux спасенные. qui sont sauvés mais qui ne sont pas encore Мы sauvés. знаем одно, Nous что connaissons Ты une chose. желаешь, чтобы люди спаслись. Que tu désires Ты que les gens уже soient послал sauvés. Сына Et Своего, tu as déjà envoyé ton Fils, Иисуса Христа. Jésus-Christ, Он умирал на qui кресте. est mort sur la Он croix, страдал на кресте. qu'il a souffert sur Он la croix, проливал свою кровь. qu'il a versé son Дабы sang, каждый, pour que chacun, дабы каждый человек, chaque personne, кто с верою avec foi, приблизится к Нему, qui va s'approcher он de toi, был спасен. soit Чтобы sauvé. каждый, Que chacun, кто придет к Нему, qui viendra à кто lui, раскается перед Ним, qui va se repentir de мог ses péchés, принять qui soit recevoir, спасение. qui reçoit О, le salut. Господь, мы благодарим Тебя, О, Сеньор, мы что te Твоя remercions. воля, Que ta volonté, Твоя воля, que ta volonté, Твоя воля, que ta volonté, Твоя воля, ta volonté, это чтобы, Господь Божий, мы пошли на небо. et c'est pour que nous allons au ciel. Твоя воля, Ta volonté, это спасение людей. c'est le salut des Твоя gens. воля, Ta volonté, это исцеление людей. c'est la guérison des Твоя gens. воля, Ta volonté, это освобождение от всякого рода C'est la проклятия. libération de
toute malédiction, твоя воля. ta volonté, Это чтобы мы жили в победе. et que nous vivons dans Чтобы la дьявол victoire, отступал. que le diable Чтобы laisse, дьявол не имел места в нашей qu'il жизни. ne peut pas avoir la Чтобы place dans дьявол notre не vie, имел места в нашей que le семье. diable ne puisse Чтобы pas avoir la дьявол place не dans nos имел места familles, в наших домах. qu'il ne puisse pas avoir la place dans nos Во имя maisons. Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ, Твоя воля, ta volonté, чтобы и мы, que nous, и наши дети, et nos enfants, мы служили Господу. que nous servons le Твоя Seigneur. воля, Ta Господь Бог, volonté, Seigneur чтобы Dieu, во всяком месте мы en tout endroit, торжествовали. nous puissions danser pour toi. На всяком месте En tout мы endroit. имели потрясающую победу над врагом. Et que nous avons la И мы victoire знаем, sur что наш l'ennemi. враг Et nous savons que это notre никак ennemi, не человек. c'est pas une Наш personne. враг Notre ennemi, это дьявол. c'est le diable. Это духовные существа. Ce sont это les- бесы и демоны. ce sont les Наш démons et les враг diables. Notre diable, это сатана. c'est Satan. Но никак не человек. C'est pas une personne. Поэтому прямо сейчас Voilà pourquoi мы maintenant, идем против врага в нашу жизнь. nous allons contre les œuvres de l'ennemi Мы dans nos идем vies. против Nous allons врага наших contre детей. les œuvres Мы de l'ennemi dans сокрушаем la vie его de nos enfants. планы. Nous По détruisons cela. отношению к нашим детям. Par rapport à nos Мы enfants, провозглашаем, nous déclarons что наши дети, que nos enfants, они спасутся, ils seront и они sauvés. будут служить Богу. Ils vont servir Мы le Seigneur. говорим, если они уже спасены, Nous disons, s'ils что sont déjà они sauvés, будут служить Богу. ils vont servir Независимо l'Éternel. от того, что мы видим. Peu importe ce que nous Независимо voyons. от того, что наши глаза видят. Peu importe ce que Мы nos yeux провозглашаем, voient. Nous déclarons что мы и наши дети, мы будем Богу служить. que nous et nos enfants, nous allons Мы servir l'Éternel. утверждаем это прямо сейчас. Nous confirmons cela Мы maintenant утверждаем это. Nous Я confirmons и cela. мой дом будем Богу служить. Moi et ma famille, nous allons servir Возможно, l'Éternel. я это сейчас не вижу. Peut-être que je ne le vois pas Возможно, я maintenant. это не чувствую в них. Peut-être que je ne Но я sens pas en знаю, lui. что Библия говорит об Mais этом. je sais que la Bible И я déclare верю cela. тому, что сказал Бог. Que je crois И ce я que Dieu верю a тому, dit. что сказал Слово Божье. Je crois ce que la И я parole de Dieu a déclaré. спасен. Je И suis я sauvé. стою. Et И je я suis стою. debout. Je suis И я debout. стою за спасение моих детей. Et je suis И я debout pour le salut de mes провозглашаю enfants. это. Et je И я déclare cela. утверждаю Et это. je confirme И я cela. провозглашаю Et je это. déclare И я cela. утверждаю это. Et je confirme Дьявол, cela. Diable, тебе не удастся обмануть моих tu детей. ne pourras pas mentir Тебе mes не enfants. удастся увести моих детей. Tu ne pourras pas Тебе envahir не mes удастся enfants. ломать их судьбы. Tu ne pourras pas Тебе не détruire leur vie. удастся разрушить их жизнь. Tu ne peux pas détruire leur vie. Потому что я стою за моих Parce que детей. je suis Я debout. Божье дитё. Je suis И l'enfant мое de Dieu. наследие, Et оно mes héritiers, благословено. ils sont bénis. Мое наследие Mes héritiers благословено. sont bénis. Мое наследие Mes héritiers благословено. sont bénis. Мое наследие Mes héritiers благословено. sont bénis. Всякое проклятие, которое было, Toute malédiction Оно qui a остановлено existé мне. s'est arrêtée à ma génération. она остановилась. Elle s'est И arrêtée. Бог стер их. Et que Dieu После les a меня, effacés. от меня идет только De moi благословение. part seulement la От меня bénédiction. только De благословение moi ne идет. part que la От bénédiction. меня только De moi благословение. ne part que la От меня bénédiction. только De moi ne благословение. part que la И я bénédiction. утверждаю это. Je confirme что мои cela. дети благословены. Que mes enfants мои sont дети bénis. прекрасные. Mes enfants sont мои дети merveilleux. лучшие. Mes enfants мои sont дети meilleurs. умные. Mes мои enfants дети sont intelligents. здоровые. Mes мои enfants дети sont en Богу santé. служат. Mes enfants Я servent le утверждаю это во имя Иисуса Христа. déclare cela Я au nom de утверждаю Jésus-Christ. это во имя Иисуса. Je déclare dans le Наша nom de молодежь, Jésus-Christ. она Notre будет jeunesse, Богу служить. elle va servir Наши l'Éternel. подростки, Nos они будут adolescents, молиться, и чудеса будут происходить. ils vont prier, Наши il va y avoir дети des будут miracles et des молиться, prodiges. и исцеление будет происходить. Il va y avoir des Наши дети guérisons. будут проповедовать. Nos Мы enfants vont утверждаем prêcher. это Nous во имя confirmons cela. Иисуса. Dans le nom de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Dans le nom de Jésus-Christ. Во имя Иисуса. Dans le nom de Во имя Jésus-Christ. Иисуса. Dans le nom Во de имя Jésus-Christ. Иисуса. Dans le nom Во de имя Jésus-Christ. Иисуса. Dans le Мы nom de говорим, Jésus-Christ. дьявол, ты не сможешь украсть наших детей. Nous disons le diable, tu ne Мы peux не pas дадим voler тебе nos наших enfants. детей. Nous te Мы не donnerons pas дадим nos тебе enfants. наших детей. Nous te Мы donnerons не pas nos дадим enfants. тебе наших детей. Nous te donnerons pas И nos мы, enfants. и наши дети, мы будем поклоняться Богу. Et nous et nos enfants, nous allons adorer notre Потому что Seigneur. ты, дьявол, не изменился. Parce que le diable, toi, tu n'as pas changé. Как ты сказал Моисею в свое Comme tu l'as время. dit à Moïse, Вы идите поклонитесь, но пусть дети останутся. vous allez adorer et que les enfants А мы restent. говорим нет. Nous avons Мы dit non. говорим нет. Nous disons Мы non. говорим, мы будем поклоняться. Nous allons И наши adorer. дети с нами будут Et поклоняться. nos enfants vont И adorer наши avec дети с nous. нами будут Et поклоняться. nos enfants И vont наша adorer молодежь avec будет nous. поклоняться. Et la И jeunesse наши va подростки adorer. будут Et les поклоняться. adolescents И vont наши adorer. дети будут поклоняться. Et nos Мы enfants утверждаем vont adorer. это. Nous Наши confirmons дети, cela. и мы, и наши дети, мы будем поклоняться живому Богу Et nous et nos Иисусу enfants, Христу. nous allons adorer notre Seigneur Jésus-Christ. Аллилуйя! О, Alléluia. Отец, мы благодарим О, Père, nous за te каждого remercions. ребенка, Pour chaque за enfant. каждого подростка, Pour chaque за adolescent. молодежь. Pour Мы la jeunesse. благодарим Nous te за remercions. наше наследие. Pour notre О, héritier. мы благодарим за Nous te наше remercions. наследие. Nous te Мы remercions pour nos благодарим. héritiers. Мы Nous стоим, te remercions. и мы Nous sommes воюем debout. против тебя, Et nous дьявол. allons contre toi, le Отпусти diable. их.
Отпускай на свободу. Отпускай. Libère les enfants. Отпускай. Libère Мы nos- идем против всякого нечистого духа, Nous который allons атакует contre tout молодежь, esprit атакует qui подростки. attaque Мы идем против les всякого jeunes. нечистого духа. Nous allons contre tout esprit impur. Мы идем против всякого влияния бесов и демонов. Nous allons contre toute influence des démons. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Мы Jésus-Christ. говорим, наши подростки, Nous disons que мы nos говорим, наши adolescents, дети nos enfants будут служить. vont Мы servir. будем служить Богу. Nous allons Наши servir дети l'Éternel. с нами. Nos enfants Наши avec дети nous. с нами. Nos enfants Это avec новое C'est поколение, une nouvelle которое Бог génération. взращивает, C'est que которое Бог Dieu est en train de поднимает, lever, que Dieu который soulève, Бог поднимает. que Dieu Это élève. новое C'est поколение. une nouvelle Это génération. поколение наших детей. C'est la génération de nos enfants. Ils Они пойдут comprendront. вооруженными. Ils iront Они armés. пойдут вооруженными. Ils iront От armés. имени Господа. Au nom de И они будут Jésus-Christ. действовать. Ils vont И они agir. будут действовать. Ils vont Они agir. будут знать Бога с раннего Ils возраста. vont connaître Dieu depuis le bas âge. Они будут знать Бога. Ils vont Они connaître Dieu. будут Бога знать. Ils vont Они будут connaître слышать Dieu. Его голос. Ils vont Они будут entendre искать sa Его voix. присутствие. Avant de Они marcher будут dans sa действовать в Его présence. дарах. Ils vont Мы agir dans ses провозглашаем dons это во et имя déclarer au Иисуса nom de Христа. Jésus-Christ. О, Отец, мы благодарим Ô Père, nous te remercions за всех детей в нашей церкви. pour tous les enfants dans notre église, За всех наших детей. pour tous nos enfants. Господь, посещают они церковь или нет? Seigneur, qu'ils viennent à Это l'église наши ou pas, дети. ce sont nos enfants. Посещают они церковь или нет? Это наши Qu'ils дети. viennent à l'église ou И pas, мы ce sont говорим, nos мы не enfants. отпускаем их. Et nous disons que И nous мы ne les говорим, мы lâchons pas. вырываем их. Nous allons Мы nous les вырываем prenons. наших детей. Nous reprenons Даже nos если enfants. они уже пойманы. Même s'ils sont déjà attrapés, Как тогда, Comme когда приходил l'autre лев, fois. Comme, он quand мог брать добычу, le lion pouvait он venir мог брать prendre добычу и l'animal. убежать. Il veut prendre Но la Библия brebis. говорит нам, La Bible Давид déclare. говорит об том, что я гнался, и я мог отобрать, я отбирал. David disait que j'allais après le lion et je arrachais la Поэтому brebis. сейчас мы тоже, Voilà мы pourquoi идем, maintenant, мы nous allions, отбираем наших детей, nous мы prenons nos отбираем enfants, их, nous мы prenons nos отбираем enfants, их во имя nous Иисуса les Христа, reprenons au мы nom de отбираем Jésus. нашу молодежь, Nous мы reprenons отбираем notre наших jeunesse, подростков, nous мы reprenons отбираем nos наших adolescents, детей, nos из enfants, царства тьмы, dans из le пастыря royaume des мы отбираем их, Nous les мы reprenons. отбираем их Nous les во имя reprenons. Иисуса Христа, Au nom de во имя Jésus-Christ. Иисуса, Au мы nom de отбираем наших детей, Nous мы reprenons nos отбираем enfants. их, Nous это reprenons nos наши enfants. дети, Ce sont nos это enfants. наше наследие, Ce sont nos это наше enfants. наследие, C'est nos это héritiers. наше наследие, Ce sont nos это héritiers. наше наследие, Ce sont nos это héritiers. наше наследие, Ce sont nos и оно héritiers. благословено, Ils sont bénis. потому что Библия говорит нам, Parce que la Bible nous déclare что Бог благословит все наше наследие. que Dieu bénit tous nos héritiers. Мы верим, Господь, Nous croyons en cela. не тому, что мы видим, Ce n'est pas ce que nous voyons. как наши дети не хотят служить, Comme nos enfants veulent как дети, servir. возможно, они куда-то ходят. Peut-être ils partent quelque part. Нет, Non. мы в них видим служителей Божьих. Nous voyons en eux des Мы в них serviteurs de видим Dieu. успешных людей. Nous Мы voyons в des них gens qui видим sont de succès. матерей и мужей. Nous voyons que ce sont Мы des видим femmes, des mamans хорошие семьи, et des хорошую bonnes жизнь. familles. La bonne vie. Мы провозглашаем это. Nous И мы déclarons утверждаем cela. это. Et nous confirmons Отец, мы cela. благодарим Тебя Père, nous te remercions за Твое водительство. pour la conduite, За Твое водительство. pour ta conduite. Господь, мы благодарим Seigneur, Тебя nous te за remercions Твое водительство. pour ta conduite. За Твое водительство. Pour ta conduite. О, спасибо Тебе. Et nous te Господь, remercions. мы благодарим. Nous te remercions. Благодарим Тебя. Nous te И, remercions. Господь papa. Божий, мы также сейчас, как церковь, Père, мы comme молимся Père Église, nous за prions здоровье. pour la santé. Потому что, Господь, очень много атак на здоровье Parce qu'il y людей. a beaucoup d'attaques sur Много la santé атак des на gens. здоровье людей. Beaucoup d'attaques Но sur la Библия santé. говорит нам, La Bible что déclare ранами Твоими мы исцелились. que par tes mercies Ранами nous sommes Твоими guéris. мы уже исцелены. Par tes mercies nous Ранами sommes déjà Твоими мы guéris. уже исцелены. Nous sommes И déjà мы провозглашаем Твое Et nous исцеление. déclarons ta О, для guérison. наших сестер, которые имеют атакованы Sur болезнями. nos sœurs qui sont Для attaquées наших par la братьев, maladie. атакованы болезнями. Pour nos Мы frères говорим qui sont каждому из attaqués. них, Nous кто disons, атакован болезнью. ceux qui sont Мы идем attaqués. во имя Иисуса Христа против этих болезней. Nous allons au nom Мы de Jésus-Christ разрушаем contre их ces maladies. воздействие. Et nous Мы déclarons. разрушаем их воздействие. Et nous Мы говорим détruisons leur action. исцеление. Nous Мы déclarons la говорим guérison. исцеление. Nous disons Мы guérison. говорим исцеление. Nous disons Мы guérison. говорим исцеление. Nous disons В guérison. ранах Иисуса Христа. Au nom В de ранах Jésus. Иисуса. Dans les mercenaires de В ранах Jésus-Christ. Иисуса. Dans les Есть mercenaires. исцеление. Il y a la Есть guérison. исцеление в нашей церкви. Il y a la Есть guérison. исцеление каждого. Il y a la Есть guérison pour исцеление chacun. в ранах Иисуса. Il y a la Есть guérison исцеление. dans les О, mercenaires прямо de в этом Jésus-Christ. зале. Dans la Пусть исцеление salle. происходит. Soit il y a Пусть une исцеление guérison. происходит. Que la guérison Пусть s'opère исцеление. maintenant. Que la Если что guérison. болеет, я говорю, Celui qui est malade, исцелись. je Я говорю, dis, прими sois исцеление. guéri. Reçois la Прими guérison. исцеление. Reçois la Прими guérison. исцеление. Reçois la Прими guérison. исцеление. Reçois Во имя la Иисуса guérison. Христа. Au nom de Твое Jésus-Christ. исцеление. Ta Твое guérison. исцеление, Ta Господь. guérison, Seigneur. Твое Ta исцеление. guérison. О, Отец, мы благодарим Ô Тебя. Père, nous te remercions.
Tinaselitele. Tu es celui qui nous guérit. Tinaselitele. Tu es celui qui nous guérit. Tinaselitele. Tu es celui qui nous guérit. Tinaselitele. Tu es celui Oh, qui nous мы guérit. благодарим Тебя. Oh, nous te Что remercions. болезни, Que les maladies, немощи, que les проклятия, infirmités, они que la разрушены malédiction Христом. sont détruites par Они Jésus. разрушены. Sont Они détruits. разрушены. Sont détruits. Они Sont разрушены. détruits. Иисус, Ты восторжествовал. Jésus-Christ, tu as été élevé. Спасибо Тебе, Nous te remercions что Ты подарил нам Твое исцеление. que tu nous as fait cadeau de ta guérison. И я провозглашаю в телах людей Et je déclare dans les corps des gens божественное здоровье. la santé divine. Божественное здоровье. La santé divine. Я подтверждаю в моем теле божественное здоровье. Je déclare dans mon corps la santé divine. Для каждого человека прямо сейчас я Pour chaque провозглашаю personne, здоровье maintenant Божье. même, je déclare la guérison. Божественное здоровье. La santé divine. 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 Божественное здоровье. La santé И divine. для тех, которые отсутствуют, возможно, они дома. Pour ceux qui sont à la maison. Они просто атакованы болезнями дома. Peut-être Мы sont говорим, вы attaqués. исцелены. Par la maladie à la maison, je dis que vous êtes guéris. Вы здоровы. Vous êtes en santé. Через кровь Христа. Au travers du sang de Через раны Jésus-Christ. Иисуса. Par les mercessures de Jésus-Christ. О, Отец, благодарим Тебя. Ô Père, nous te remercions. Склоняемся перед Тобой. Nous nous inclinons devant toi. Благословляем, Господь, Твое имя. Nous bénissons ton nom. Спасибо, что Ты здесь. Merci que tu es parmi nous. Спасибо за Твое присутствие. Merci pour ta Дух présence. Святой, спасибо Esprit Тебе. Saint, merci. Дух Святой, спасибо, Esprit что Ты Saint, здесь. merci que tu es parmi nous. Дух Святой, спасибо Esprit Saint, Тебе. merci. О, мы отдаем Тебе Oh, славу. nous te donnons la О, gloire. слава Тебе, Иисус. Oh, gloire à toi, Слава Jésus. Тебе, наш Бог. Gloire à toi, notre Слава, Dieu. слава, слава Gloire, Тебе. gloire, gloire, Благодарим Тебя, gloire. Nous Господь. te remercions, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. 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 Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Святые Божьи люди. Bien-aimés. Аллилуйя. Аллилуйя. Я не планирую молиться за детей, но я просто чувствую это в моем сердце. Je sens dans mon Мы cœur. должны молиться за наших детей. Nous allons prier Мы pour должны nos стоять за enfants. наших детей. Devant nous За наших demeurer en подростков. temps. Surtout les adolescents. Не смотри на то, что ты видишь. Ne regarde pas ce que tu vois. Смотри на то, что Бог говорит. Regarde ce que Dieu Посмотри за déclare. этим. Regarde au-delà Я de еще ça. помню здесь, когда-то тут наш брат Володя брал монету, он показывал, что какую-то маленькую вещь может ограничить то большое, которое Бог приготовил для вас. Et je me rappelle, le frère Valod ici avait pris une monnaie. Il montrait comment il peut avoir un obstacle. Un petit truc peut empêcher d'avoir tout ce qui est de Если grand. ты возьмешь монету, ты ставишь близко, Et si tu prends la monnaie, tu mets à она côté тебе de ton помещает, nez, смотри, все. il- Даже весь зал не смогу видеть. Если только монету поставить перед моими глазами. Si tu mets la monnaie à mes yeux, je ne peux pas voir toute la salle. Возьми монету, поставишь, ты не увидишь даже дальше себя. Vois, tu ne verras même pas plus loin que toi. Поэтому мы должны стоять, Voilà pourquoi nous devons demeurer молиться pour nos за enfants, наших подростков, pour nos за adolescents, нашу молодежь. pour notre jeunesse. Они наши, Ils sont nôtres. они Божьи. Ils sont les enfants de Dieu. Поймите, они Божьи. Comprenez, ils sont les enfants de Они Dieu. Божьи. Ils appartiennent à Они Dieu. Божьи. Ce sont les enfants de Они Dieu. Божьи. Ce sont les Не enfants de смотри Dieu. на то, что ты видишь. Ne regarde pas ce que Не tu верь vois. тому, что ты слышишь, что Ne тебе crois говорит. pas ce que tu entends sur Верь тому, что Бог говорит тебе. Crois ce que Dieu te dit. Ты спасен. Toi, il Ты te rappelle. спасена. Tu es Твое sauvé. наследие спасено будет. Tes héritiers sont également sauvés. Амин. Amen. Стой на этом. Demeure sur ça. Полагайся на это. Fais Доверяйся confiance à cela. Богу в этом. Fais confiance à Dieu en cela. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Мы Alléluia. будем славить нашего Nous allons Господа. adorer Аминь. notre Seigneur. Amen. Господь Бог, спасибо Тебе. Seigneur Dieu, nous te remercions. Спасибо за Твое присутствие. Nous te remercions pour ta présence. Спасибо за Духа Святого. Merci pour l'Esprit Saint. Спасибо, что Ты касаешься сердца людей. Merci parce que tu touches le cœur. Господь, спасибо, что Ты касаешься людей прямо сейчас. Seigneur, merci pour que tu touches les gens maintenant. Ты говоришь с каждым отдельно прямо Pas сейчас. avec chacun de façon Дух séparée. Святой, мы благодарим Тебя. Esprit Saint, nous te remercions. Дух Святой, мы говорим спасибо Тебе. Esprit Saint, nous te disons merci. О, коснись, Touche, обновляй нас. renouvelle-nous. Мы хотим быть обновлены. Nous voulons être Мы renouvelés. хотим быть обновлены в Nous духе. voulons être renouvelés Мы en хотим, esprit. Боже, быть обновлены в своем разуме. Nous voulons être renouvelés dans notre О, intelligence. спасибо Тебе, Господь. Oh, merci Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia.
pereta boy. Seigneur, nous nous inclinons devant toi. Gaspard Isus mu sklanyajem sa pereta boy. Seigneur Jésus, nous nous inclinons devant toi. Pereta boy Bože mu sklanyajem sa. Devant toi, Seigneur, nous nous inclinons. Спаситель, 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 мой Спаситель, Спаситель, Спаситель. Gaspard, спасибо тебе. Merci, Seigneur. Мы склоняемся перед тобой, Nous nous Господь. inclinons devant toi, Seigneur. Перед тобой, Боже, мы склоняемся. Devant toi, Seigneur, nous nous inclinons. Аллилуйя. Alléluia. Да, Господь, перед тобой мы склоняемся. Oui, Seigneur, nous nous inclinons devant toi. О, Иисус. Иисус, Ты здесь. Jésus, tu es parmi nous. Господь, Ты здесь. Seigneur, tu es parmi nous. Мы склоняемся перед тобой, Господь. Nous nous inclinons devant toi, Seigneur. Аллилуйя. Аллилуйя. Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Jésus. Аллилуйя, Иисус. Alléluia, Jésus. Кембросин Риагаброштире. Аллилуйя. Alléluia. Кембросин Дарафранда Габроштире. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Nous Иисус. te remercions, Jésus. Благодарим Тебя, Спаситель. Nous te remercions, notre Sauveur. Мы склоняемся перед Тобою. Nous nous inclinons devant toi. Мы смиряемся перед Твоим именем. Nous nous humilions devant ton nom. Ты велик, Tu es grand, Ты прекрасен, tu es merveilleux, Ты чудесен. tu es miraculeux. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Amen. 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 Слава Богу. Глория Большое Богу. спасибо. Merci. Присаживайтесь, пусть Бог вас благословит. Asseyez-vous, que le Seigneur vous bénisse. Слава Богу. Gloire à Dieu. Благословляю каждого из вас. Je bénis chacun d'entre vous. Приветствую тех, которые первый раз у нас, по крайней мере, которые я первый раз вижу здесь. Je salue ceux qui sont là Мы pour la вас première fois. приветствуем. Nous vous Пусть saluons. Бог вас благословит. Que le Seigneur vous bénisse. Вы из какого города, Vous êtes de извините? quelle ville? С Харькова. De Пусть Бог вас Kharkov. благословит Que le Seigneur vous bénisse и укрепит вас. et qu'il vous fortifie également. Слава Богу. Gloire à Dieu. Бог благ и Он верный. Dieu est bon et il est fidèle. Знаете, находиться в Божьем присутствии – это им, на самом деле, это та среда, которую Бог изначально, на самом деле, задумал, когда Он создал человека. Vous savez, se trouver dans la présence de Dieu, c'est l'endroit où le Dieu avait prévu au début quand il a créé l'homme. Это быть в Его вообще присутствии. C'est d'être dans sa présence. Поэтому нету ничего
ważniej i luce. Il n'y a rien de meilleur et d'important que d'être dans sa présence. Amen. Amen. И сегодня у нас с вами будет вечеря в конце собрания. À la fin du culte, nous allons voir la table du Seigneur. Но прежде я немножко поделюсь словом. Avant, je vais quand même partager la parole. И пусть Бог вас благословит на Que самом le деле. Seigneur vous bénisse en réalité. И хотел также напомнить, что следующее воскресенье Je vais également faire remarquer que le prochain dimanche, это День Благодарения ça sera le jour de l'action de grâce. и также девятилетие церкви. Et l'église, on va fêter également l'anniversaire de 9 ans de notre église. Поэтому добро пожаловать Voilà pourquoi vous êtes les bienvenus. и убежден, что Бог благословит нас, мы будем вместе. Et je suis convaincu que Dieu va nous bénir, que nous sommes ensemble. Amen. Amen. Уже два собрания подряд Ça fait déjà 2 cultes de suite. я говорил о молитве. J'ai parlé de la prière. Знаете, о молитве можно говорить и говорить, и говорить, и говорить. Vous savez, sur le thème de la prière, on peut parler, parler, parler et parler. И сегодня я эту тему. Aujourd'hui, j'aimerais conclure ce thème. Не потому, что уже ни о чем нельзя говорить о молитве. Ça ne veut pas dire qu'il n'y a plus rien à dire par rapport à la prière. Есть всегда много, Il y что a можно говорить о toujours молитве. beaucoup de choses qu'on peut partager par Но rapport à la сейчас prière. я просто хочу именно то, как я подготовился, завершить. Aujourd'hui, comme j'avais préparé, j'aimerais vraiment conclure. Аминь. Amen. Аминь. Amen. И мы с вами, я просто хочу некоторые основы поставить. Мы говорили о том, что Христос молился. Je veux mettre les fondements. Nous avons dit avec vous que Jésus-Christ priait. И он не только молился, но он уединялся, то есть он находил время для молитвы. Il ne priait pas juste, mais il trouvait un temps d'aller se mettre lui-même pour prier avec le Seigneur. И временами даже ему приходилось даже отправлять учеников отдельно, чтобы он мог найти, уединиться, чтобы молиться. Il arrivait qu'il envoyait ses disciples quelque part et lui pour trouver un temps pour aller prier lui-même. Это говорит нам о том, что время для молитвы Ce qui revient à dire que le temps de la prière не всегда оно просто так появляется. n'apparaît pas juste comme ça. Временами нам нужно сражаться для того, чтобы иметь это время. De temps en temps, nous devons nous battre pour avoir ce temps pour la prière. Иисус иногда рано утром вставал и шел молиться, Jésus-Christ, parfois, tôt le matin, se mettait debout, il partait prier. потому что его день всегда начинался с нуждами людей. Parce que sa journée commençait toujours avec les besoins des gens. И он понимал, что пока я проснусь, как все, уже тут толпа уже будет. Поэтому, так как мне молитва нужна, я должен каким-то образом опередить все события. Il comprenait que si jamais je me réveille comme tout le monde, je verrai qu'il y a déjà les gens qui sont venus parce qu'ils ont des besoins. Voilà pourquoi je dois me réveiller tôt pour aller prier. Поэтому он фактически создавал обстановку таким образом, чтобы он мог иметь время для молитвы. On peut dire qu'il créait les circonstances pour qu'il puisse avoir le temps pour prier. И я могу сказать, что временами и нам нужно так поступать. Et j'aimerais dire que nous aussi, de temps en temps, nous devons agir de la sorte. Не думать, что, как сказать, что у тебя будет время, ты все сделал, все успел, все полностью успел. Теперь еще просто времени, извините меня, вагоном осталось. Ne pense pas que tu vas avoir le temps, que tu as fait tout ce que tu voulais faire. Le temps encore est resté beaucoup. И ты думаешь, ну что бы, чем бы заниматься? Помолюсь. Ok, qu'est-ce que je vais faire avec le temps qui est resté? Je vais prier. Поэтому я даже говорю о том, что временами приходится сражаться, дисциплинировать себя для того, чтобы уделить это время. И из-за этой дисциплины это ведет в привычку, и таким образом ты выиграешь это время для себя. Et comme je dis de temps en temps, on a besoin de se discipliner pour avoir ce temps de prière. Et avec le temps et la discipline que nous appliquons, ça va devenir comme une habitude pour aller prier en ce temps. И мы с вами посмотрели пример Даниила, Et nous avons regardé avec vous l'exemple de Daniel, который всегда имел привычку или же обыкновенно молиться. et qui avait une habitude de prier régulièrement. И люди знали об этом. Et les gens savaient cela. И когда люди, которые завидовали ему, захотели ему сделать плохо, Et quand les gens qui le jalousaient, qui étaient contre lui, voulaient lui faire du mal,
Anine magli nichevo inova naiti как сказать царю. Просто такой указ есть. Давайте сделаем такой указ, чтобы каждый, кто помолится, кто обратится к любому Богу или к любому человеку, чтобы этот человек был брошен, был арестован. Et ils ont cherché tout dans sa vie pour trouver qu'est-ce qu'il fallait dire contre lui devant le roi. Ils n'ont pas trouvé. Ils ont dit qu'on va faire un décret pour que s'il y a quelqu'un qui va prier, cette personne sera prise et jetée. Вы понимаете, то есть дьявол не может остановить силу молитвы. Le diable ne peut pas arrêter la puissance de la prière. Дьявол не может остановить силу молитвы. Il ne peut pas arrêter la Но puissance что de la он prière. делает? Mais qu'est-ce qu'il fait? Он может попытаться помешать нам молиться. Il va essayer de nous empêcher de prier. То есть так как он не может решить с молитвой, самой молитвой, Et comme il ne peut pas résoudre le problème avec la prière elle-même, то он всячески et il fera tout создает какие-то обстоятельства или ситуации, et pour faire des situations ou bien des circonstances из-за которых у тебя нет времени молиться. pour lesquelles tu n'aurais pas le temps de prier. Поэтому он стратег. Voilà pourquoi c'est un stratège. И то же самое он сделал с Даниилом. Et il a fait la même chose avec Daniel. Указ был издан. Il y a un décret qui a été donné. Но Даниил Mais Daniel знал об этом. savait cela. Но он также понимал, Mais il comprenait également что тот, кем он стал, это благодаря его взаимоотношению с Богом. celui qu'il est devenu, c'est par rapport à sa relation avec Dieu. Поэтому Voilà pourquoi не молиться, ne pas prier, это было словно ему, он сам себе подписывал приговор. c'est comme si lui-même, il se signait lui-même un jugement. Потому что источник, откуда он получал как сказать, питание, La source dont il recevait sa nourriture spirituelle, или же пропитку, il это a была recevait la молитва. force, c'était la Потому что prière. Библия говорит нам, что он 3 раза в день молился. Parce que la Bible dit qu'il priait 3 fois par jour. И даже противники знали об этом. Même les ennemis savaient cela. Но когда был издан указ, Mais quand le décret a été promulgué, Даниил, Daniel, он преклонил колено, et il s'est agenouillé, он молился. il a prié. Он молился. Il priait. Это насколько он дорожал молитвой. Tellement que la prière était valeureuse pour lui. Аминь. Amen. Поэтому Библия говорит нам, Voilà pourquoi la Bible nous déclare, молитесь, чтобы не впасть в искушение. priez pour ne pas tomber dans la tentation. И тот раз я объяснял этот стих. Et la fois passée, j'ai expliqué ce verset. Суд не в том, чтобы просто впасть в смысл искушение пришло, ты согрешил. L'objectif était ici, ce n'est pas que la tentation est venue, que tu es tombé. Суд этого стиха L'objectif de ce verset, это молитесь, c'est prier чтобы вы были в состоянии отражать противника, когда он придет к вам. et que vous soyez en mesure de résister à l'ennemi quand il viendra vers vous. Аминь. Amen. Иисус сказал это ученикам, Jésus a dit cela à Pierre. фактически он говорил о своем состоянии также. En réalité, il parlait de son état également. Потому что он об этом сказал где? Parce que où est-ce qu'il На a dit ça? Элианском горе. C'est à Montagne El Garrier. Mont des Oliviers. И он также сам был испытан. Lui-même, il était tenté. Он даже молился: Господь, если это возможно, пусть минует меня эта чаша. Il a dit même, Seigneur, si c'est possible que cette coupe soit éloignée de moi. И молитва, Et la prière, он понимал, знаете, он знает, что его ждет. Он же не просто учеников: идите покупайте оружие, идите, у нас какие-то деньги пожертвовали, там уже собрали много, давайте купите там, я не знаю, каждому по мячу и так далее. Он так не говорит. il comprenait ce qui va lui arriver, ce que lui attendait. Il n'a pas dit à ses disciples, on a déjà les aumônes, les offrandes, allez acheter les armes, allez acheter des choses. Он просит: пожалуйста, побудьте со мной, молитесь. Il dit, s'il vous plaît, demeurez avec moi, priez. Аминь. Amen.
Поэтому молитва важна. Voilà pourquoi la prière est importante. И Иисус, Et Jésus, то, что Он шел на крест, это была воля Божья. du fait qu'il allait à la croix, c'était la volonté de Dieu. Это было то, ради чего Он пришел на эту землю. C'est ce pour lequel il était venu sur cette Но terre. даже Он, зная об этом, Même connaissant cela, ему все равно нужно было молиться. il avait besoin de prier. Это не потому, что все идет правильно и хорошо, что нужно перестать молиться, когда ты думаешь, что я по воле Божьей иду. Et ça ne veut pas dire parce que tout va bien, que tout fonctionne correctement, que tu comprends tout dans la volonté de Даже Dieu. находясь Tu dois pas там, prier. где это воля Божья, нужно все равно молиться. Même là où tu te trouves, là où dans la volonté de Dieu, tu dois toujours prier. Иисус в это время, он был в воле Божьей. Et Jésus, en ce moment, était dans la volonté Он de Dieu. знал, Il savait что я должен быть на кресте. que je dois être sur la croix. Но он молился все равно. Mais il priait quand même. Поэтому, Voilà pourquoi, драгоценные, bien-aimés, нам не нужно пренебрегать nous молитвой. n'avons pas besoin de négliger la prière. Амин. Amen. Амин. Amen. И прошлое воскресенье Le dimanche passé, я показал, j'ai montré и мы с вами рассмотрели et nous avons vu avec vous, проявление Христа. la révélation du Christ. Я не буду открывать места Писания, потому что вы большинство их знаете. Когда Иисус пришел в храм, Je ne vais pas ouvrir les passages bibliques parce que vous le connaissez. Quand Jésus est venu au temple, мы знаем об этом, написано, что он connaissons пришел, cela. он увидел, там были торговли и так далее, он взял меч и раскинул столи, опрокинул столи, там выгнал людей, и мы знаем эту историю. nous connaissons cette histoire qu'il est venu au temple, il a vu qu'il y avait les activités commerciales, il a renversé tout, il a chassé tout le monde. Я говорил в прошлый раз, J'avais dit la fois passée, Иисус пришел, Jésus est venu, он увидел ситуацию. il a vu la situation. Амин. Amen. И Иисус не был первым, который заметил, что там идет торговля больше, чем положено. Jésus n'était pas le premier qui a remarqué qu'il y avait une activité commerciale là-bas. Я повторяю, Je répète, то, что торговля иногда бывала в храм, это было нормально. le fait qu'il y avait souvent des activités commerciales, c'est normal. То, что деньги были в храме, это было нормально. Le fait que l'argent était dans le temple, c'était normal. То, что животные оказались в храме, это было нормально. Du fait que les animaux se sont retrouvés là-bas à être vendus, c'était normal. То, что люди были в храме, это было нормально. Le fait que les gens étaient dans le temple était normal. Ненормально Ce qui n'était pas normal, было, как все это было взаимодейственно, comment tout взаимосвязано. cela était relié entre eux. Потому что они превратили храм только для этого. Parce qu'ils ont changé la prédestination du temple seulement pour ça. Только для торговли. C'est seulement pour le commerce. Хотя Bien que храм, le temple, первое назначение храма la première prédestination для евреев pour les juifs, это молиться. c'est prier. Потом Библия говорит, что когда народ мой, который придет на этом месте, то есть когда Бог говорит по поводу храма, говорит, ты послушай мне храм, когда будут призывать мое имя на место том, на место этом, то есть на том месте, Et Dieu a dit qu'à cet endroit-là, это было как точка контакта с Богом. c'est comme le point de contact avec Dieu. Поэтому люди, они вместо того, чтобы на первом месте в храме, Les gens, au lieu de mettre Dieu au premier endroit quand ils étaient dans le temple, они начали заниматься больше своим торговлей. ils ont commencé plus à s'occuper de leur commerce. И когда Иисус пришел, Et quand Jésus est venu, ему это не понравилось. il n'a pas aimé cela. И мы посмотрели, что и написано, что ученики его увидели, как Иисус поступил, вспомнили. Et nous avons vu avec vous que les disciples ont vu comment Jésus avait agi. Ils se sont rappelés Что написано? qu'il est écrit. А что написано? Qu'est-ce qu'il est écrit? Что ревность Et que по дому, le zèle, ревность по дому твоему снедает меня. pour ma maison est en train de me manger. Не Иисус об этом сказал. Ce n'est pas Jésus qui a dit cela. Это ученики Ce sont les disciples сказали об этом по поводу него. qui ont dit cela par rapport à lui. Значит, ученики знали Писание. Ça veut dire que les disciples connaissaient la Bible. И Иисус был первый, который
попытался, так скажем, но который остановить это движение. Jésus Этот était беспорядок. le premier qui voulait arrêter ce désordre. Потому что, если вы помните тот псалом, когда мы читали, где об этом написано, там сказано так, что я даже стал чужим для моих братьев, потому что они не понимали. Всегда было так здесь, всегда продавали, всегда происходило. Ты откуда взялся, что теперь так не должен быть? Et c'est même, nous avons lu avec vous le psaume qui disait que je suis devenu étranger pour mes frères, qui ne me comprenaient pas parce que d'habitude c'était comme ça. Mais toi, tu sors d'où pour venir changer les choses? Поэтому Voilà pourquoi Иисус заметил состояние храма. Jésus a remarqué l'état du temple. Он принял решение действовать. Il a pris la décision d'agir. И действуя, En agissant, он убрал то, что не должно было быть в храме. il a enlevé ce qui ne devait pas se trouver dans le temple. И то, на что я хочу обратить твое внимание сегодня, Ce sur quoi je veux aujourd'hui attirer ton attention, как раз это на ревность Иисуса Христа. c'est sur le zèle de Jésus-Christ. Ревность по дому твоему снедает меня. Le zèle pour ta maison est en train de me ronger. Именно ревность. C'est le zèle. Ревность как внутреннее состояние. Le zèle comme l'état intérieur. Потому что Parce que то, как он поступил, comment il a agi, мы видим действия. nous voyons les actions. Но эти действия, они продиктованы внутренним состоянием его сердца. Et ces actions ont été dictées par son état intérieur. Так как иногда мы с вами Et comme vous et moi parfois, определенные действия, certaines actions которые я могу делать, que je peux или вы можете accomplir, делать, ou bien vous pouvez они accomplir, продиктованы моим состоянием. sont dictées par mon état. Я не могу видеть внутреннее состояние твое. Je ne peux pas voir ton état intérieur. Точно как и ты не можешь видеть мое внутреннее De состояние. la même façon, tu ne peux pas voir mon état Но я intérieur. могу видеть твои действия. Mais je peux voir tes actions. И из твоих действий могу, возможно, судить Et de tes actions, je peux peut-être о juger возможном состоянии твоего сердца. de la possibilité de l'état intérieur. Амин. Amen. Христос, Jésus-Christ, написано, il est écrit, что Он изгнал, потому что ревность по Дому Божьему снедала его. il les a chassés parce que le zèle de la maison de l'Éternel était en train de le ravager. Что-то должно быть у тебя. Qu'est-ce que quelque chose doit être comme ça chez toi Для того, чтобы поступить таким образом, pour que tu puisses agir de la sorte? что-то должно быть в него таким, то есть такой, как, тяжесть, не в негативном смысле тяжесть, а, как правильно объяснить это, насколько он охвачен храмом. Il devrait y avoir quelque chose en lui comme ce qu'on appelle un poids, mais pas du côté négatif, mais ce qui l'enveloppe par rapport au temple. Он настолько был охвачен состоянием храма, что он не мог оставаться просто в стороне. Il était tellement touché de l'état du temple qu'il ne pouvait pas rester à l'extérieur sans rien faire. Повторяю, он не был самый первый, который это видел. Je répète qu'il n'était pas le premier qui a vu cet état dans le Но temple. мы видим, что он подействовал. Nous voyons que lui, il a agi. И я хочу, чтобы мы с вами прочитали. J'aimerais que nous lisons avec vous. Сегодня я это слово сокращу по максимуму. Aujourd'hui, Дам мысль главную. je vais un peu résumer rapidement cette parole au maximum. Это книга Неемии, Et c'est le livre de Néhémie, первую главу. le premier chapitre. Я буду читать с 1 по 6 стиху. Je vais lire du 1er au 6e verset. Слова Неемии, сына Ахалина, в месяце Кислев, в 20 году, я находился в Сузах, престольном городе. Пришел Ханани, один из братьев моих, он и несколько человек из Иудеи. И спросил я об уцелевших иудеях, которые остались от плена, и об Иерусалиме. И сказали они мне, оставшиеся, которые остались от плена, находятся там, в стране своей, в великом бедствии и в уничижении. И стена Иерусалима разрушена, и ворота его сожжены огнем. Услышав эти слова, я сел и заплакал, и печален был несколько дней.
и постился, и молился пред Богом Небесным. Parole de Néhémie, fils de Hakalia. Au mois de Kislev, la 20e année, comme j'étais à Suse, dans la capitale, Anani, l'un de mes frères, et quelques hommes arrivèrent de Juda. Je les questionnerai au sujet des Juifs réchappés qui étaient restés de la captivité et au sujet de Jérusalem. Ils me répondirent, ceux qui sont restés de la captivité sont là dans la province, au comble du malheur et de l'opprobre. Les murailles de Jérusalem sont en ruine et ses portes sont consumées par le feu. Lorsque j'entendis ces paroles, je m'assis, je pleurais et je fus plusieurs jours dans la désolation. Je jeûnais et je priais devant Dieu des cieux. Amen. Amen. Итак, Et voilà, также известная история. c'est une histoire que nous connaissons tous. Евреи, они были в Вавилонском пленении, в Вавилоне. Les Juifs étaient en Babylone en esclavagisme. И потом они оттуда вернулись. Et de là-bas, ils sont revenus. И написано здесь, Il est écrit ici что Неемия que Néhémie, встретили, или к нему пришли один из его братьев, и другие люди к нему пришли. il y a un de ses frères est venu et d'autres personnes. И он спрашивает, Et ils lui posèrent la question, ну как там иудеи, которые вышли из Вавилона? comment les Juifs qui sont sortis de la Как captivité, их состояние вообще, как там дела идут? quel est leur état, comment ça va les choses là-bas? И дают ему отчет или же ответ. On lui donne la réponse, on lui explique la situation. Он говорит, те, которые остались от плена, они там находятся. Ils ont dit que ceux qui sont restés de la captivité étaient restés là-bas. Но они в великом бедстве. Mais ils sont au comble du malheur. Они в уничижении. Ils sont dans l'opprobre. И кроме этого, À part cela, стена Иерусалима разрушена. les murailles de Jérusalem sont détruites. И ворота его сожжены огнем. Et ses portes sont consumées par le feu. Вот, дает ему фактически отчет. On lui donne de façon factique l'état de la situation. И написано здесь, Il est écrit ici, услышав эти слова, lorsque j'ai entendu ces choses, я сел и заплакал. je m'assis et je pleurais. Я сел и заплакал. Je m'assis et je pleurais. Сегодня мы в церкви или в церквях слышим больше всего, Aujourd'hui, nous, à l'église, nous entendons beaucoup plus что нам нужно радоваться, que nous avons besoin d'être dans la нам нужно joie. веселиться. Nous avons besoin d'être joyeux. И это правильно, Et c'est une bonne chose, oui, c'est vrai. потому что мы служим Богу веселье и радости. Nous servons un Dieu de joie et un Dieu de jouissance. Но если на некоторый момент мы с вами оторвем взгляд от себя, от своих нужд, мы попробуем посмотреть на духовную вокруг нас, возможно, нам придется не радоваться, а плакать. Et si jamais nous essayons d'enlever le focus de nos yeux sur nous-mêmes et regarder sur le monde spirituel autour de nous, certainement nous ne serons pas joyeux, nous allons peut-être pleurer. Повторяю, Je répète, я не говорю, что радоваться плохо, je ne dis pas qu'avoir la jouissance est mauvais. потому что в большинстве своем мы проецируем это на себя. Бог меня благословил, Бог нас благословил, Бог помог, Бог... То есть это причина для радости, это правильно. Et souvent nous le projetons sur nous-mêmes, que Dieu m'a béni, Dieu a béni les autres, c'est une raison pour avoir la jouissance. C'est Но une bonne если chose. мы, Mais si nous, если ты, si toi, если я, si moi, мы немножко оторвем свой взгляд на себя, et nous enlevons tout petit мы peu посмотрим на то, что focus sur происходит в nous, этом мире. nous regardons ce qui se passe dans Мы ce посмотрим monde, то, что там происходит, там и там происходит. nous regardons ce qui se passe là-bas, qui se passe là-bas et là-bas. Возможно, нам придется плакать. Sincèrement, nous allons devoir pleurer.
Nunashi silozi. Mais non, Etani silozi nievere. pleurs. C'est pas les pleurs de celui qui ne Etani croit pas. silozi paragenie. C'est pas les pleurs de celui qui Etani est vaincu. silozi sa stradanie. Ce sont les pleurs de celui Etani qui est en train de silozi souffrir pour Bože les autres. dakoli. C'est les pleurs de quelqu'un qui dit à Dieu Ljudi jusqu'à quand. pagibают. Les gens sont en train de mourir. Люди идут в ад. Les gens vont en enfer. Господи Боже, Seigneur Dieu, приходи, Viens. коснись людей. touche les gens. Возможно, просто плакать. Peut-être seulement pleurer. То сердце, которое будет плакать, Ce cœur qui va pleurer, это то сердце, c'est ce cœur в которое наполнено qui est rempli Божьим взглядом на этот мир. avec, qui regarde le monde selon la vue de Dieu. Пастор пишет какой-то проповедь о плаче. Христос плакал. Pasteur Pris, quelle prédication sur les pleurs. Jésus Минимум Christ a 2 pleuré. раза в Библии мы читаем. Минимум 2 Nous раза. avons lu dans la Bible, minimum, il a pleuré 2 fois. Мы часто помним 1 раз. Nous nous rappelons souvent une seule fois Что seulement. когда он плакал у гроба Лазаря, это Иоанн 11 главу. Et quand il avait pleuré à la tombe de Lazare, Написано, что Иисус прослезился. Это самый короткий стих из Библии. et c'est écrit Bible. que Jésus a fait sortir des larmes, c'est le plus petit passage biblique. Но также есть De la même история façon, в Евангелии от Луки. dans l'évangile de Luc, Когда Иисус, он шел в Иерусалим, quand Jésus allait à он Jérusalem, увидел Иерусалим. il a vu Jérusalem. Они не приняли его, они не могли понимать время посещения. Ils ne l'ont pas reçu, ils n'ont pas pu Они не comprendre осознали, l'heure. что время ради... Иисус пришел для евреев прежде всего, для Иерусалима прежде всего он пришел. Ils n'ont pas compris que Jésus est venu avant tout pour les Juifs, pour le Jérusalem. Но как Евангелие от Иоанна в 1 главе написано, Comme l'évangile de Jean, le premier chapitre, il est он écrit. пришел к своим. Il est venu chez Христос les siens. пришел к своим. Jésus est venu К chez les своим siens. кому? Les siens К qui? африканцам-то нет. Il est venu quoi? Chez les Africains? Non. К евреям. Chez les Juifs. Но свои и его не приняли. Mais les siens ne l'ont pas reçu. И когда Иисус, он приблизился к Иерусалиму, Et quand Jésus s'approchait он de увидел Jérusalem, Иерусалим. il a vu Jérusalem. Он заплакал об Иерусалиме. Il a pleuré par rapport à Jérusalem. Это было плач неверия? C'était quoi? Les pleurs de quelqu'un qui n'a pas la foi? Да нет. Non. Это сострадание. C'est le fait qu'il souffrait en voyant ça. Он проникся состраданием, и он понимал, что их ожидает из-за того, что они его не приняли. Et il a pleuré en sentant que lui, il ne sait pas, et eux, ils ne savaient pas qu'est-ce qui les attendait parce qu'ils ne l'ont pas reçu. Апостол Павел, L'apôtre Paul, он говорит такие слова. il dit ces paroles. Галатам 4:19. Galates 14, 4:19. 14-19 4:19. et 4-19. Дети мои, для которых я снова в муках рождения, доколе не изобразится в вас Христос. Mes enfants pour qui j'éprouve de nouveau les douleurs de l'enfantement, jusqu'à ce que Christ soit formé en vous. Расширенный перевод говорит такие слова. Une traduction plus élargie dit, Дорогие дети мои, chers enfants, словно женщина, directement les femmes, словно, comme une femme, comme une femme, которая переживает родовые муки. et qui est en train de faire le travail de l'enfantement. Я снова и снова испытываю боль ради вас до тех пор, пока вы воистину не станете подобны Христу. Et moi, de plus en plus, je ressens cette douleur jusqu'à ce que vous ne devenez pas celui que Jésus veut avoir. То есть внутри апостола Павла Ça veut dire qu'à l'intérieur de l'apôtre Paul, было такое сострадание. il y avait une telle Он compassion. говорит, я словно, как женщины рожают эти муки, я опять терплю эти муки. То есть, другими словами, он не как женщина, то есть я, такая боль у меня, я такое чувство, я не женщина, и слава Богу. Il dit que moi, je ressens cette douleur comme une femme de l'enfantement. Mais écoutez-moi, je ne suis pas une femme, gloire à Dieu. Я даже не знаю, даже чуть не Бог помиловал меня, поэтому он меня таким сделал, слава Богу. Et Dieu m'a fait ceci, voilà pourquoi il m'a mis les douleurs de côté. Но, Mais наверное, женщинам вам понятно, какие боли. И апостол Павел говорит, вот, я тоже так, словно вот, я не рожаю детей, но я за вас переживаю вот таким же образом, я болею. et certainement les femmes vont comprendre comment l'apôtre Paul disait que moi, je ne mets pas moi les enfants, mais je souffre également comme une femme qui est dans le travail de l'enfantement.
Это что? Это муки или же боли неверия у Павла? Quoi, c'est quoi? Les douleurs de quelqu'un qui n'a pas la foi ou quoi? Да нет. Non. Есть что-то Il y a quelque chose важное, important когда внутри тебя quand à l'intérieur de toi, есть, так скажем, сострадание к людям. il y a la compassion envers les gens. Почему я взял это слово? Pourquoi j'ai pris cette parole? Чтобы показать, C'est pour montrer что здесь, que ici, Néhéмie, Néhémie, первый главе, le premier chapitre, когда он узнал об этом, quand il a eu connaissance de ce он qui s'était узнал, что passé, стены Иерусалима разрушены, que les portes de les что murailles étaient ворота détruites сожжены огнем, et que les portes étaient consumées par le feu, он заплакал. il a И pleuré. он был печален несколько дней. Et il était il avait mal tout le temps. И написано там дальше, Et par la suite, что он постился и молился. il a dit qu'il a jeûné et puis il a prié. Есть что-то, Il y a quelque chose. есть что-то. Il y a quelque chose. Обычно мы называем это молитва матери. Souvent, nous appelons ça la prière Когда de la mère. мамы молятся за детей. Quand la mère prie pour les enfants, Знаете, vous никто savez, так не может молиться, как мама молится за своего ребенка. personne ne peut prier comme maman prie pour son enfant. Потому что она имеет что-то, какая-то связь есть внутренняя. Parce qu'elle Она a родила quelque chose, этого elle ребенка. vient. C'est elle Она qui a enfanté страдала, cet она enfant. имеет боль, она C'est что имеет внутри elle qui себя. a souffert pour cet enfant, elle a quelque chose à l'intérieur d'elle. И Néhéмie, Néhémie, это было внутри него. c'était à l'intérieur de lui. И эта боль толкнула его молиться. Et ces douleurs-là les touché pour qu'il И puisse aller prier. эта молитва искренняя молитва. Et cette prière, c'est une prière Néhéмie authentique. не был первый, который увидел, что, который узнал, что Иерусалим, как сказать, что стены уже разрушены. Это, извините, об этом, ну, люди знали об этом. Néhémie n'était pas le premier qui a appris que les murailles de Jérusalem étaient détruites. Но он первый, Mais il est le premier который сказал, так будет так не должен. qui a dit que ça ne doit pas être comme ça. Дорогие, Bien-aimés, сколько мы с вами видим разрушения вокруг нас. combien de fois nous voyons la В destruction наших семьях, dans nos familles, наши дети, nos enfants, в церкви, à l'église, везде. partout. Мы видим, Nous voyons. мы видим, voyons. но нужно проникнуться этой болью, проникнуться этой ситуацией, чтобы твоя молитва она была эффективной. Il faut rentrer dans cette douleur, dans cette situation pour que ta prière soit effective. Ты берешь это словно, это твое. Tu prends cela comme ça devient ton Как problème. это ты можешь быть спокойным, не молиться, ребенок твой, ты понимаешь, что он отступает от Бога. И ты просто так, ну, Господь благослови. Надо быть на страже, молиться, вызывать, поститься. Et comment ne pas prier quand tu vois ton enfant de plus en plus ne vient pas à l'église, tu pries seulement Seigneur bénis-le. Non, il faut que tu rentres dans la prière, tu puisses aller le récupérer. Ты не можешь просто так, ничего, Господь усмотрит. Какой усмотрит? Tu ne peux pas juste dire que le Seigneur pourvoira. Non, quel pourvoir? Когда внутри тебя Quand à l'intérieur de есть эта toi, боль, ici c'est une когда douleur. внутри тебя Quand à ты l'intérieur de живешь toi, этим. tu vis avec Или же cela. когда эти люди, они тебе не чужие. Et quand ces personnes ne te sont pas étrangers. Если для меня церковь, она не чужая, то я молюсь, я болею, в хорошем смысле, за церковь. Et si l'église, pour moi qui n'est pas étrangère, je prie pour cette église, et comme je dis, je suis malade, entre guillemets, pour cette église. Я молюсь за вас, потому что вы мне не чужие. Je prie pour vous parce que vous n'êtes pas des étrangers pour moi. Есть бремя, которое Бог дает. Il y a un poids que Dieu donne. Но есть то, что ты, как человек, замечаешь. Il y a quelque chose comme toi, comme une Ты personne можешь qui remarque. проникнуть, ты можешь войти в эту ситуацию. Tu peux rentrer dans cette Это situation. моя дочь. C'est ma fille. Это мой сын. C'est mon fils. То, как ее окружение сейчас мне не нравится, я буду вызывать к Богу. Et je n'aime pas son entourage, je vais appeler à Боже, Dieu. я ставлю защиту вокруг моего ребенка. Je mets la protection autour de Чтобы mon enfant. никакие негативные влияния, бесовские влияния не были на нее. Я ставлю Бог, защити моего ребенка. Qu'il n'y ait pas d'influence négative sur lui. Seigneur, mets autour de lui ta Ты должен молиться об protection. Tu этом. dois prier Ты cela. должен встать. Tu dois te mettre debout. Дорогие, Bien-aimés, это мы с вами. c'est vous et moi. Я должен молиться как пастор церкви. Je dois prier comme le pasteur de Боже, твоя l'église. церковь. Seigneur, ton Что église. происходит? Qu'est-ce qui se passe? Господь, что происходит? Seigneur, qu'est-ce qui Боже, se passe? открой мне. Seigneur, Боже, я ouvre-moi. не могу спать спокойно. Seigneur, je ne peux pas dormir Мыслим только tranquillement. как тут, J'ai как des того, idées как это comment. происходит. Je dis, qu'est-ce qui se passe? Это бремя. C'est le Это poids que Dieu a бремя. mis. C'est И le poids. именно такое было у Иисуса Христа. То есть именно ревность по Дому Божию. Et c'est comme ça a été chez Jésus-Christ, le zèle par la maison de l'Éternel. Это ревность Et ce zèle, толкнула его c'est lui qui l'a к poussé действию. pour attirer.
Amen. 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 Сколько я могу этим грешить? Сколько я могу этим грешить? Combien de fois je dois pécher sur ça? Пожалуйста, удали эти сайты порнографические и все. Enlève ces sites pornographiques et c'est tout. Сколько я пытался поза в играх, удалите игры с твоего телефона и Combien все. de fois je vais être dans ces jeux? Enlève ces sites de ces jeux. Ревность у Христа, была ревность. Le zèle que le Seigneur avait avec lui. Я не знаю, это первый раз он храм увидели, второй раз, я не знаю, но тот день все это было все. Просто, простите. Je ne sais pas si c'était pour la première fois qu'il a vu ça dans le temple, mais ce jour-là, ça dépassait déjà sa tête, ça suffisait déjà. C'était Все. au-dessus de sa tête. Будет, что будет. Il dit, bon, il va arriver ce qui va arriver. Он пришел Il est и venu. убрал то, что нужно было убрать. Il est venu, il a enlevé ce qu'il faut enlever. Посмотри в твоей жизни. Regarde dans ta vie. Возможно, есть то, что нужно убрать. Certainement, il y a des choses qu'il faut enlever. Ревность не только толкает молиться. Le zèle ne pousse pas seulement à prier. Ревность иногда толкает, чтобы навести порядок. Le zèle, parfois, peut pousser à mettre de l'ordre. Повторяю. Je répète. Ревность не только толкает, как и Неемия. Ревность, он заплакал и попастился помолиться. Нет, Иисус Христос, ревность пришел, он пришел, здесь не должен быть, здесь убрать. Здесь это место убрать. Здесь не место убрать. Le zèle, c'est pas comme ça a été seulement chez Néhémie. Il a vu ça, il a prié. Mais Jésus-Christ qui avait le zèle, il est venu, il a dit ça ne doit pas être là. Il a enlevé ça, il a enlevé ça, il a enlevé. Если в твоем доме вещи, которые ты думаешь, что как христианин, Et si dans ta maison, il y a des choses que toi tu penses comme chrétien, они не должны быть там. ne doivent pas être dans ta maison. Если вещи в твоем телефоне, ты думаешь, как христианин не должен быть там S'il y находиться. a des choses dans ton téléphone comme chrétien, tu sais qu'ils ne doivent pas В être твоем là-bas. компьютере. Dans ton ordinateur, Не нужно поститься, не нужно молиться. tu n'as pas besoin de prier, de jeûner. Нужно удалять. Tu as besoin de les enlever, de supprimer. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Потому что Иисус был в силе сделать то, что Он сделал. Jésus était en force, en puissance de faire ce qu'il avait fait. Но Неемия, Mais Néhémie, он не мог. il ne pouvait pas. Он прежде помолился, потому что не от него зависело. Il a d'abord prié parce que cela ne dépend pas de lui. Ему нужно было пойти и получить разрешение у царя. Il devrait aller recevoir l'autorisation de la part du roi. Но у Христа сделать плед, ему никто не мешал. Mais Jésus-Christ faire un fouet, personne ne l'empêchait. Есть вещи, Il y a de ces choses. которые не нужно молиться, просить. Пожалуйста, церковь, помолитесь за меня, там, пастор, там, дорогой служитель, помоги. Извини. Просто сам посмотри, подумай, помолись, Боже. Зайди, и ты найдешь, возможно, то, что нужно просто. То есть не нужно поститься, просто убрать. Il y a de ces choses que tu n'as pas besoin de dire, pasteur, frère, sœur, église, priez pour moi. Trouve juste, viens. Il y a des choses qu'il faut juste enlever. Но есть вещи, Mais il y a de ces за choses которые тебе нужно стоять твердо. pour que tu dois demeurer Ты должен молиться, tu dois ты должен prier, поститься. tu dois jeûner. Аминь. Amen. Итак, Et voilà, дорогая церковь, chère église. точно я так же, как на уровень пастора. De la même façon que moi, ou à mon niveau Я comme смотрю на pasteur, церковь. je regarde à Есть l'église. вещи, Il y a de ces которые choses не нужно молиться. qu'on n'a pas besoin de Есть prier. вещи, которые нужно навести порядок. Il y a des gens, les choses qu'il faut mettre seulement de l'ordre. Есть вещи, о которых не нужно молиться. Il y a de ces choses où j'ai besoin de Есть prier. вещи, которые нужно говорить, дорогой брат, дорогая сестра, давай поговорим. Et il y a des choses, je peux dire, cher frère, chère soeur, on va parler. Так оно и есть. C'est comme ça que ça est. Нужно молиться за то, что нужно молиться, но нужно действовать практически за то, что нужно практически действовать. Il faut prier pour ce qu'on doit prier. Но Il мы, faut être христиане, pratique. сделали все наоборот. Nous, les chrétiens, on fait tout à l'inverse. Все, то, что нужно убрать, Господь уберет. Что Tout он- ce qu'on doit enlever, le Seigneur va enlever. Quoi. Il Как viendra. то, что мы читали, как читали или слушали, пример, все такой уже глупый пример. Человек, который пьет, он говорит, если бы Бог не хотел, чтобы пил, он бы пришел и забрал бы у меня стакан. Et comme nous avons entendu avec vous, quelqu'un qui buvait beaucoup, il a dit, si Dieu ne voulait pas que je puisse boire, il viendrait, il enlèverait le verre. Он бы пришел сам и забрал бы у меня стакан. Il viendrait То celui есть et il больше у enlève le Бога verre. больше делать нечего. C'est comme si Просто, Dieu n'a plus rien à faire. просто вот, ему просто твой стакан, именно этот граненый стакан твой. Il a juste besoin de venir prendre ton, Именно ton просто, verre. его просто не там просто именно этот стакан, его просто, он сидит, он даже спать не может. Как этот стаканчик, как бы этот стаканчик убрать? Et c'est comme si Dieu n'arrive pas à dormir, il n'a pas sommeil parce que toi tu as un verre. Бог дает тебе силу, Dieu te donne la force, возможность, la possibilité стакан убрать. d'enlever ce verre qui contient du vin ou bien la boisson. Аминь. Amen. Итак, Et voilà.
To što должен делать Бог, пусть Ce Он que делает. Dieu То, что doit мы faire, должны il делать, le пусть fait. мы делаем. Ce que nous devons faire, nous devons le faire. Это называется здравость. Ça veut dire que c'est quelque chose qui est normal. Амен. То есть нам нужно Амен. быть здравыми христианами. Nous devons être des chrétiens qui sont balancés, qui comprennent les choses. Итак, Et voilà, молитва. la prière. Молитва, которая имеет эффективность. La prière qui est effective, То, что внутри тебя. c'est ce qui est à l'intérieur de toi. То, чем ты, когда ты охвачен этим. Ce dont, quand tu prends cela à cœur, Когда ты беременна, ты родишь. et quand tu es enceinte, tu enfanteras. Амен. Амен. Когда ты беременна этим, ты его родишь обязательно. Et si tu es enceinte de ça, tu vas obligatoirement enfanter cela. Молитва. La prière, Молитва. la prière, Молитва. la prière. Как-нибудь другой раз я пойду дальше по поводу ограда и двери. Я пойду дальше когда-нибудь, но не... La prochaine fois, j'irai un peu plus loin par rapport aux murailles et puis par rapport à la porte. Вы поймете. Vous comprendrez? Потому что до Неемии Parce qu'avant Néhémie, был Эзра. il y avait Esdra. До Эзра Avant Esdra, был Зарававел. il y avait Zarabavel. И Иисус, священник, Et Jésus, le sacrificateur, которые пришли, которые восстановили храм. qui sont venus, qui ont rétabli le temple. Но нам нужно понимать, Nous devons что comprendre. они восстановили храм, но стены, все равно город был доступен каждому. Ils ont rétabli le temple, mais pas les murailles. Voilà pourquoi tout le monde avait accès. Стены Les murs, – это твоя молитвенная жизнь. c'est ta vie de prière. Когда она разрушена, Quand elle est détruite, каждый враг, каждый прохожий пройдет. chaque ennemi, По твоей chaque территории. passant peut passer dans ton territoire. Когда нет молитвенной жизни, Quand il n'y a pas la vie de prière, каждый враг chaque ennemi, пройдет, он протоптает твою территорию. il va passer dans ton territoire, sur ton territoire. Но это не то, что Бог хочет. C'est pas ce que Dieu veut. Молитва La prière, – это ограждение et c'est ce qui te вокруг protège твоей жизни, autour de ta vie, вокруг твоих детей, autour de tes enfants, вокруг твоей церкви, autour de ton вокруг église, твоей семьи. autour de ta famille. Молитва – это ограждение. Prière, c'est ce qui Если encercle. ты на самом деле переживаешь Si en за réalité свою tu семью, prends à cœur pour за ta своих famille, детей, pour tes enfants, вопрос простой. Где есть ли там ограждение или нет? la question est simple. Est-ce que là-bas il y a quelque chose il y a une clôture ou non? Если ты переживаешь за свою церковь, Et si tu prends à cœur ton église, есть ли там ограждение или нет? est-ce que là-bas il y a une Есть ли там clôture? молитва в этой церкви или Est-ce qu'il y нет? a une prière dans cette église ou pas? Вот проблема. Voici le Вот в чем problème. ситуация. Voici la situation. Я знаю, Je sais. Богу все возможно. Dieu, tout est possible à Чтобы lui. ты и Que я, toi et moi, мы начали снова строить ограждение. que nous commençons maintenant à mettre la clôture. Ограждение – это своего рода основание La clôture, c'est comme la base для твоего города. pour ta ville. Когда разрушены основания, даже праведник не может ничего делать. Quand le fondement est détruit, même le juste ne peut rien faire. Хотя очень много может усилена молитва праведника, но праведник ничего не может делать, когда разрушены основания. Bien sûr que la prière du juste peut faire beaucoup de choses, mais quand le fondement sont détruits, le juste ne peut rien faire avec Понимаете, sa да? prière. Vous Очень comprenez? многое может усилена молитва праведника, да. Vous savez, beaucoup de choses peuvent être faites par la prière du juste, Но когда основания разрушены, что праведник сделает? mais quand la base, le fondement est détruit, qu'est-ce que le juste peut faire? Поэтому, дорогие праведники, Voilà pourquoi, chers justes, давайте встанем все вместе. mettons-nous debout ensemble. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Бог благ. Dieu est bon. И Он прекрасен, и Он с нами. Il est merveilleux, il est На avec самом nous. деле, En réalité, пусть время молитвы. et que le poids de la Посмотри на prière, твою жизнь. regarde sur ta vie. Если ты видишь, что ты какие-то вещи, мой вопрос простой. Где твоя ограда? Ma question est simple. Où est ta clôture? Ты видишь, что твоя жизнь духовная как-то не получается. Я пытаюсь опять. Вопрос простой. Есть ли ограждение или нет? Et tu vois dans ta vie, ça ne marche pas, certaines choses qui ne fonctionnent pas. La question est simple. Est-ce qu'il y a une clôture? На этот вопрос À cette question, только ты можешь il ответить. n'y a que toi qui peux répondre. И только ты можешь принимать решение. Et c'est seulement toi qui peux prendre la décision. Я не могу строить твое ограждение вечно. Je ne peux pas bâtir éternellement ta clôture. Я могу прийти, помочь тебе строить твое ограждение. Je peux venir t'aider à bâtir ta clôture.
Amen. Amen. Я могу прийти, я поддержу. Je peux venir, je peux soutenir. Я тебя поддержу. Давай построим. Что я кирпич, да, я поддержу кирпич. Je vais Давай, te да. soutenir, je vais prendre la pierre, je vais Раствор-то, t'aider. пожалуйста. Je vais te donner le ciment, si je t'en prie. Потому что когда ты строишь твое ограждение, Parce que quand tu bâtis ta clôture, ты знаешь, как ты попотел. tu sais comment tu as transpiré. Ты знаешь, как грязно все это было. Tu sais comment ça a été sale tout ça. И ты не дашь кому-то его сломать. Et tu ne donneras à personne de détruire cela. Амен. Amen. Амен. Amen. Я не говорю, что я не помогу. Je ne dis pas que je ne veux pas aider. Я не говорю, что кто-то не поможет. Нет. Je ne dis pas qu'il n'y a personne qui va aider. Но я скажу, что помочь, да, но вместо тебя невозможно просто. Je dis aider, oui, mais à ta place, personne ne va le faire. А есть люди, которые живут только ограждениями других. Et il y a d'autres qui vivent seulement avec les clôtures des autres. Пожалуйста, помолитесь за меня, то. S'il vous plaît, priez pour moi, il y a tel problème, tel Нет problème. проблем. Il n'y a pas de problème pour Помолимся ça. сегодня. On va prier aujourd'hui. Завтра. Demain. Что тебе, каждый таракан, который будет лезть в твое ограждение, что ты будешь звать людей? Ok, chaque insecte qui va venir dans ta clôture, on va prier, tu vas appeler les Сегодня gens. мышь пришла, завтра тараканчик, послезавтра какой-то кот, потом другой день там какой-то, я не знаю, как сова пришла туда. Что? Постоянно ты будешь, как? Quoi, à chaque fois, s'il y a une souris qui est venue, il y a un insecte, il y a un oiseau qui est venu, quoi, tu vas appeler tout le monde comme tout le temps pour toi. Твое ограждение. C'est ta clôture. Твое ограждение. C'est ta clôture. Мое ограждение. Ma clôture. Если она разрушена, Si elle est détruite, хоть ты и праведник. même si tu es le Библия juste, говорит, когда разрушена, что он делает праведник? quand il est détruit, qu'est-ce qu'il va faire? Поэтому, дорогие, Voilà pourquoi, bien aimé, это время восстановления стен. c'est le temps de rétablir, de rebâtir les murailles. Амен. Amen. Время восстановления стен. C'est le temps de rebâtir les murailles. Бог любит тебя. Dieu t'aime. Он дает тебе, он сейчас, что Бог дает сейчас? Maintenant, qu'est-ce que Dieu fait? Тебе не нужно ничего покупать. Tu n'as pas besoin d'acheter quoi que ce То, что я soit. сейчас делаю, Ce que je fais я maintenant, выгружаю на твои территории кирпичи, раствор, степень. Все, я выгружаю на твоей территории. je déverse sur ton territoire les pierres, le ciment, les pierres, tout ce que tu en as, les briques. Я выгружаю на твоей территории вот и цемент, и раствор, и все. И машины, которые, как бетономешалки. Все я привез тебе. Je déverse, je t'ai apporté la pierre, les cailloux, les ciments et la machine qui te permet de faire le béton. От тебя нужно. De toi, on s'attend, Возьми tu prends и начинай. et tu commences. Конечно, за один день не получится все создать. Bien sûr, pour une journée, tu ne pourras pas tout bâtir. Ну, допустим, Néhéмie, они за 52 дня сделали. Par exemple, Néhémie, ils ont fait en 52 jours. Тебе, возможно, я не знаю как. Certainement, toi, je ne sais Это pas le temps образ. que ça prendra. C'est juste Важно, l'image. когда ты начнешь, Quand tu commenceras, продолжай, continue, продолжай, continue, продолжай, и continue продолжай. et continue. Амен. Amen. Позаботься о своей жизни. Occupe-toi de ta vie. Позаботься о своей жизни. Occupe-toi de ta vie. Ограждение вокруг себя. La clôture autour de toi. Я готов подать тебе руку помощи. Je suis prêt à te donner la main pour t'aider. Я готов подавать тебе кирпичи. Je suis prêt à te donner une brique. Я готов стоять и подавать, и воду тебе подавать. Je suis prêt à me mettre debout et te donner même de l'eau. Ну давай строй. Mais tu dois bâtir. Амен. Amen. Я думаю, что понятно, хотя образно говорю, я думаю, что понятно. Je pense qu'on comprend, je suis en train de parler un langage simple. Аллилуйя. Alléluia. Поэтому строй ограждение вокруг своей жизни, Voilà pourquoi bâtir une clôture autour de ta vie, вокруг своей семьи, autour de ta famille, вокруг твоих детей, autour de tes enfants, как Иов делал. comme Job le faisait. Каждый раз Chaque fois. он приносил жертву Богу. Мои дети туда пошли, я не знаю, а вдруг? Il a porté l'offrande à Dieu, il disait, mes enfants sont partis là-bas, je ne Они sais пошли на pas. праздник, но я не знаю. Ils sont partis à la fête là-bas, je ne Но sais pas. он постоянно строил ограждение вокруг своих детей. Et tout constamment, il baptisait l'entourage autour de ses enfants. Аллилуйя. Alléluia. Что давай сейчас немножко помолимся. Nous allons prier maintenant. Просто проси у Бога. Demande à Dieu, Боже, дай мне мудрость. donne-moi la sagesse. Как восстановить ограждение? Comment rétablir les murailles? Как восстановить ограждение вокруг себя? Comment rétablir la clôture autour de moi? Сейчас любая мышь, Maintenant, n'importe quelle souris peut rentrer. какая бы ситуация, я уже подаюсь этому. Et s'il y a une situation, je me rends déjà. И я сейчас замечаю, Je remarque. такие ситуации полгода, год назад я себе не позволял. Et ces genre de situation, 6 mois de cela, une année de cela, je ne me permettais pas.
No сейчас. Mais maintenant, Почему я себе позволяю? pourquoi que je me permets comme ça Ограждение твое. ta clôture, Твое ограждение. ta clôture, Твое ограждение. ta clôture. Аллилуйя, Господь Бог. Alléluia, Seigneur Dieu. Спасибо тебе. Merci. Благодарим тебя, что ты Nous здесь. te remercions que tu es parmi nous. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя, Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Jésus. Господь Бог, Seigneur Dieu, мы nous здесь. sommes ici. Возможно, у кого-то ограждение уже разрушено. Peut-être il y a quelqu'un pour lequel sa clôture est déjà détruite. Возможно, у кого-то в ограждении большие трещины. Peut-être il y a quelqu'un dans son entourage, il y a déjà il y a un trou. Господь Бог, Seigneur Dieu, мы приходим к Тебе сегодня. nous venons à toi maintenant. Нам нужна Твоя помощь. Nous avons besoin de ton aide. Дух Святой, нам нужна Твоя помощь. Esprit Saint, nous avons besoin de ton aide Чтобы восстановить свои ограждения. pour rétablir notre clôture. Чтобы восстановить свои ограждения. Pour rétablir notre clôture. Чтобы садить трещины, которые Et образовались. pour refermer le trou qui est apparu. Господь Бог, Seigneur Dieu, Господь Бог, Seigneur Dieu, Господь, Seigneur, Ты мне нужен в этом строительстве. j'ai besoin de toi dans cette construction. Ты мне нужен. J'ai besoin de toi. Я вопию к Тебе, Господи. Je crie à toi, Seigneur. Я вопию к Тебе, Господь. Je crie à toi, Seigneur. Я потерял свою молитвенную жизнь. J'ai perdu ma vie de prière. Я не знаю даже последний раз, когда я молился. Je ne sais même pas quelle est la dernière fois que j'ai prié. Я даже не помню, когда последний раз я искренне молилась какое-то время. Je ne sais même pas quand en réalité j'ai prié. Кроме молитвы автоматов, Господь благослови, освети. À part la prière automatique, Seigneur bénis, Seigneur sanctifie. Я не помню, когда я мог уделиться Господи Богу. Je ne me rappelle pas quand je peux me mettre à part Просто быть в комнате и молиться Тебе. pour être dans la chambre et te prier. Кто-то молится о Твоих условиях, чтобы иметь время молиться Богу. Il y a quelqu'un qui prie pour avoir le temps de prier. Кто-то молится, чтобы иметь Твои условия, чтобы молиться Богу. Il y a quelqu'un qui prie pour avoir les conditions pour prier à Dieu. Кто-то живет, и очень много людей, что нет нигде молиться. Ну, у тебя есть комната, у тебя есть целая комната, квартира, не знаю, у тебя есть куда пойти. У тебя есть парк возле дома, у тебя есть лес возле дома. У тебя есть куда пойти молиться. Il y a quelqu'un qui prie, qui cherche là où prier, mais toi, tu as la place chez toi, tu as un parc à côté, tu as un jardin, tu as une chambre chez toi. Осознай, Reconnais. не будь гордым. Ne sois pas, ne regarde pas de loin. Не будь гордым, Отец. Ne sois pas hautain. Признайся Reconnais перед Богом. devant Dieu. Господь, Seigneur, ограда моя разрушена. ma clôture est détruite. Но Ты любишь меня. Mais tu m'aimes. Ты не отвергаешь меня. Tu ne me rejettes pas. Если сегодня Ты это слово дал, Si aujourd'hui tu as donné cette parole, это потому, что Ты хочешь, c'est parce que tu veux чтобы я смог взяться и восстановить эту ограду. que je puisse me reprendre pour rétablir, pour rebâtir cette clôture. И я не восстановлю ее сам. Et je ne peux pas le rétablir moi-même. Есть Дух Святой, Il y a l'Esprit Saint. есть помощник, Il y a celui qui aide. надежный помощник, Celui qui aide, который дан, qui a été donné, который поможет мне, qui va m'aider, который поможет мне. qui va m'aider. Господь Бог, Seigneur Dieu, благодарю Тебя, je te remercie благодарю Тебя, Je te remercie. что Ты не отвергаешь меня, que tu ne me что rejettes Ты pas, продолжаешь любить меня. que tu continues à m'aimer. Хотя ограда разрушена, Bien que la clôture est détruite, но Твоя милость хранила меня, mais ta grâce m'a protégé. Твоя благодать защищала меня. Ta bonté m'a protégé. Но Господь Бог, Seigneur Dieu, я хочу эту ограду восстановить. je veux rétablir Я
Yakachwetu agrado vastanavit. Je veux rétablir cette Yakachwetu clôture. agrado vastanavit Je veux gospel. rétablir cette clôture. Yakachwetu agrado vastanavit. Je veux rétablir cette Помоги clôture. мне принять это решение. Aide-moi à prendre cette Не просто décision. слышать прямо сейчас. Pas juste entendre. Радоваться. J'entends maintenant Чисто на juste- уровне эмоций. C'est au niveau de И l'émotion. пойти. Et aller. И тотчас забыть об этом. Et à oublier sa Нет, prière. Господь, Non, Seigneur. я молюсь, Je prie чтобы это слово, que cette оно parole вошло в мой дух, qui rentre dans оно mon вошло âme, в мое сердце qui rentre dans mon и cœur, помогло мне принять это решение Qui и puisse действовать. m'aider à prendre cette décision et à agir. О, Господь Бог, Oh Seigneur Dieu, спасибо Тебе. merci. Благодарим. Nous te remercions. Помоги, Господь, так же, Aide également, Seigneur, как Иисус Христос. comme Jésus-Christ. У него была ревность по Дому Божьему. Il avait le zèle pour la maison de l'Éternel. Он увидел вещи, которые не должны были быть там. Il a vu les choses qui ne devront pas être là-bas. И он навел порядок. Et il a mis de l'ordre. Господь, помоги нам Seigneur, aide-nous навести порядок de mettre de l'ordre в своей жизни, dans notre vie, в своей семье, dans notre famille, в своих делах, dans nos affaires, в том, что я имею. dans tout ce que j'ai. Помоги навести порядок. Aide à mettre de l'ordre, Навести порядок. de mettre de l'ordre. Потому что ты есть Бог порядка. Parce que tu es un Dieu d'ordre. Ты не желаешь Tu ne désires pas разделить me diviser тем, что я имею с идолами. ce que j'ai et les idoles. Если я говорю, что ты Господь, Si je dis que tu es Seigneur, ты желаешь только один быть в моем сердце. tu veux être le seul dans mon cœur. Ты желаешь быть единственным, который господствует. Tu veux être le seul qui est à la Seigneurie. Помоги нам Aide-nous вернуться к тебе. de revenir à toi. Не просто устами своими, Pas juste avec notre bouche, сердцами. mais avec nos cœurs. Сердцами, Avec nos это cœurs. говорит, что внутри себя я плачу. Ça veut dire qu'à l'intérieur de moi, je pleure. Господь, я вижу, что я отступаю. Seigneur, je vois que je suis en train de me Я rendre. стал отступником. Je suis celui qui s'est Я стал rendu. отступницей. Je suis celui qui Я s'est rendu. посещаю, да. Oui, je Но viens. внутри меня уже ничего нету. Mais à l'intérieur, il n'y a plus rien. Господь Бог, Seigneur Dieu, я кричу к тебе. Je crie à toi. Помоги мне. Aide-moi. Помоги мне. Aide-moi. Помоги мне. Aide-moi. О, Господь, Oh Seigneur, благодарим Тебя. je te remercie. Благодарим Тебя, Je Господь. te remercie, Seigneur. Благодарим Тебя, Je te Иисус. remercie, Jésus. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Дорогие братья и сестры, Бог здесь, Bien-aimé, Dieu est ici. Он с нами. Il est avec nous. И важно Il est important. никогда не принимать это в осуждение себя. Ne jamais pas prendre ça comme un jugement contre toi. Нет. Non. Нет, нет, нет. Non, non. Если Бог говорит об этом, Si Dieu parle de ça, значит, Он хочет видеть изменения. il veut voir les changements. Он не против тебя. Il n'est pas contre toi. Он любит тебя. Il t'aime. Просто Он желает, Il désire чтобы ты сделал переоценку que ценностей. tu puisses revaloriser tes valeurs, Чтобы ты посмотрел. que tu regardes. И все. Et c'est tout. Бог за тебя. Dieu est pour toi. Он никак не против тебя. Il n'est jamais contre toi. Он за тебя. Il est pour toi. Он за тебя. Il est pour toi. Амин. Amen. Амин. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. И сейчас будем принимать наши вечери. Et nous allons maintenant participer à la table du Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. О, спасибо тебе, Господь. Oh, nous te remercions, Seigneur. Бог настолько любит тебя, Dieu t'aime tellement что Он тебе оставил свое тело et qu'il t'a laissé son corps и свою кровь. et son sang. Это самое ценное, Et c'est ce qui est le plus самое valeureux. важное. C'est ce qui est le plus important. Если кровь Авеля Et si le sang d'Abel вызывал к возмездию, appelait à la vengeance, то кровь Христа mais le sang de Jésus-Christ, это к примирению. c'est à la réconciliation. Amen. Amen. Mettez un peu le téléphone, je pense que le téléphone ne se capte pas ici, je pense. Si on peut ajuster. Кровь вызывает к примирению. Le sang appelle à la réconciliation.
Чтобы мы были примирены с Богом. Que nous soyons réconciliés avec Dieu. Дорогой брат, Cher дорогая сестра, bien-aimé, chers frères, chers если ты sœurs, слабый, si tu es faible, это время получить силу. c'est le temps de recevoir la force. Это не время говорит, Ce n'est pas le temps de я dire, такой слабый, moi je suis tellement faible, ну я не буду участвовать. je ne veux pas participer. Наоборот, Non, bien au тебе contraire. нужна сила. Tu as besoin de la puissance. Тебе нужна сила. Tu as besoin de la puissance. Это сила Божья. Ça, c'est la puissance de Dieu. Ты не можешь какой-то грех победить. Tu ne peux pas avoir la victoire sur un péché. Ты говоришь, Tu dis, я не могу участвовать, je ne peux pas participer à la table du Seigneur. потому что Parce que я еще не могу победить этот грех. je ne peux pas avoir la victoire sur ce péché. Извини, если до этого ты не мог победить, что теперь ты будешь побеждать? Excuse-moi, si avant ça tu ne pouvais pas avoir la victoire sur le péché, maintenant le fait que tu ne prends pas la Наоборот, victoire, bien au ты говоришь, contraire, Господь, tu dis я Seigneur, не могу победить. je ne peux pas Я avoir la осознаю victoire. это, я не Je прячу, ты reconnais знаешь cela. все. Я хочу принимать эту силу, Je veux recevoir cette чтобы puissance. сила эта во мне помогла мне победить. Et que cette puissance en moi puisse m'aider à avoir la victoire sur le péché. Вот как нужно C'est рассматривать. comme ça qu'il faut regarder. Поэтому стол Господень, оно не удаляет тебя. Voilà pourquoi la table du Seigneur ne t'enlève pas. Оно тебя зовет. Elle t'appelle. Приходи. Viens. Тебе нужна помощь. Tu as besoin de Она l'aide. здесь есть. Elle est ici. Аминь. Amen. Вот есть помощь здесь. Il y a de l'aide ici. Поэтому у нас есть тело Христа как Voilà хлеб. pourquoi nous avons le corps de notre И у Seigneur нас есть Christ. виноградный сок, как кровь Христа. Et nous avons le jus de raisin comme à l'image de son sang. Знаете, Библия говорит нам, La Bible nous dit, когда мы вкушаем, et quand nous когда prenons мы ça, вспоминаем, quand nous nous rappelons, мы возвещаем смерть Господню. et nous élevons la mort de notre Seigneur. Аминь. Amen. Христос победил. Jésus a eu la И victoire. ты победишь. Et toi, tu vas avoir la Ты victoire. получаешь всю силу, все, что тебе нужно было для победы в той сфере, которая тебе нужна. Tu reçois assez que tu en as besoin pour avoir la victoire dans le domaine dont tu as le besoin. Ты болеешь сильно. Si tu es malade, Долгое время болеешь. si beaucoup de- Прими сегодня вечерю с верою. si pendant longtemps que tu es en train de souffrir, tu es malade, prends la table du Seigneur. Говори сегодня. Dis aujourd'hui, Это мое исцеление. c'est ma guérison. Это мой день. C'est mon jour. Я принимаю мое исцеление. Je reçois ma Я guérison. принимаю мое освобождение. Je reçois ma Я libération. принимаю это верою. Je reçois par la foi. Дьявол, ты больше не войдешь. Le diable, tu ne rentreras plus. Потому что с этого дня Parce qu'à partir я de ce принял moment, решение. j'ai pris la Я получил décision. укрепление. J'ai reçu la Я буду fortification. строить твою стену. Et je veux maintenant Ты больше не bâtir пройдешь. de tu ne vas plus Болезнь, ты больше не rentrer. пройдешь ко мне. La maladie, tu ne vas plus rentrer chez moi. Аминь. Amen. Есть сила. Il y a la puissance. Поэтому давайте благословим. Voilà pourquoi nous allons les bénir. Аллилуйя, Господь Бог. Alléluia, Seigneur Dieu. Спасибо тебе. Merci, Seigneur. Благодарим тебя, Господь Бог, Nous te remercions, Seigneur Dieu, за эту заповедь. pour ce commandement, За хлеб, который есть прообраз твоего тела. pour le pain qui est à l'image de ton corps, И за виноградный сок, который есть прообраз твоей крови. pour le jus de raisin qui est à l'image de ton sang. Господь, спасибо тебе. Seigneur, nous te remercions Потому что, когда мы вкушаем, мы принимаем жизнь от тебя. parce que quand nous les prenons, nous recevons la vie de ta part. Господь Бог, Seigneur Dieu, я молюсь за народ твой, je prie pour ton peuple, за каждого, кто здесь. pour chacun qui est ici. Я разрушаю всякий дух обвинения со стороны дьявола. Je détruis tout esprit de jugement de la part du diable. Я разрушаю всякий дух вины прямо сейчас. Je détruis tout esprit qui fait que les gens puissent se sentir coupables. Здесь Ici, не дух вины. il n'y a pas l'esprit de du fait que les gens sont coupables. Здесь Дух Святой, Ici, c'est l'Esprit Saint, Дух жизни. l'esprit de vie, Дух, который воскресил Иисуса из мертвых. l'esprit qui a ressuscité Jésus-Christ. des Поэтому я morts. молюсь за моих братьев и сестер, за каждого, Voilà pourquoi je prie pour mes frères et sœurs, pour chacun d'entre eux, чтобы верою, que la foi чтобы верою они могли участвовать в вечере et que par la foi qu'ils puissent participer à la table du Seigneur и получить все благословения с этими связаны. et recevoir toutes les bénédictions qui sont rattachées Чтобы они à cela, получили помощь, которая нужна. qui recevoir de l'aide qu'ils ont besoin. Мы благословим этот хлеб, Nous bénissons ce pain, благословим этот виноградный nous сок bénissons ce jus de raisin во имя Иисуса au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Написано, что в тот день Господь взял хлеб и преломил. Il est écrit ce jour, Seigneur Jésus a pris le pain, il a rempli. Господь, благодарю Тебя. Seigneur, je te remercie. Благодарю Тебя, Господь Je te remercie, Иисус. Seigneur Jésus-Christ. Аллилуйя. Alléluia. Спасибо Тебе, Господь Иисус. Merci, Seigneur Jésus-Christ. Благословляю Béni.
Va ina Isusa Au Krista. nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Alléluia. Oh, Rabasinda Rabababiridia. Alléluia, Господь Иисус. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Освободила меня. Кровь Христа омыла меня от всякого греха. Кровь Христа омыла меня. Кровь Христа освободила меня. Кровь Христа омыла меня от всякого греха. Слава и хвала за кровь Твою. Слава и хвала за кровь Твою. Слава и хвала за кровь Твою, любящий Иисус. Слава и хвала, слава и хвала за кровь Твою. Слава и хвала за кровь Твою. Слава и хвала за кровь Твою, любящий Иисус. Le sang de Christ m'a nettoyé. Amen. Le sang de Christ m'a libéré Amen. de n'importe quel péché. Amen. Gloire à toi, Jésus, pour ton sang. Amen. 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 Ton sang Alléluia. qui m'a nettoyé, qui m'a libéré. Amen. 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 Gloire à toi, Jésus. Gloire à toi, Jésus. Oh Seigneur. Jésus qui m'aime. Alléluia. Alléluia. Слава и хвала за кровь. Вместе пой. Chantons ensemble, chantons ensemble. Слава и хвала за кровь Твою. Слава и хвала за кровь Твою, любящий Иисус. Слава и хвала, слава и хвала за кровь Твою. Слава и хвала за кровь Твою. Слава и хвала за кровь Твою. Любящий Иисус. Да, Господь Иисус, слава и хвала за Твою кровь. Gloire à toi. Господь, мы благодарим Тебя за Nous хлеб. remercions Seigneur pour le Мы pain. благодарим, Господь, за виноградный сок. Nous te Мы remercions благодарим, pour Господь, за le Твое jus de тело. lait. Nous remercions И pour мы le sang благодарим за Твою кровь. et pour ton corps. За эти святыни, Господь, Pour ces спасибо saints, Тебе. Seigneur, merci. О, Господь, Oh Seigneur, мы будем вкушать верою. nous allons prendre avec Мы foi. будем вкушать Nous allons верою, prendre Господь. avec la foi, Seigneur. Потому что это действие веры. Parce que c'est une И мы action de верим, foi. Господь, Et nous croyons, что Seigneur, наши жизни изменены. que notre Мы vie soit верим, что мы changée. принимаем приращение, мы принимаем силу. Et nous croyons que nous recevons de cette façon la puissance. О, спасибо Oh, Тебе, merci Господь. Seigneur. Благодарим Nous Тебя. te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Можно хлеб принимать, On peut пожалуйста. prendre le pain, s'il vous plaît.
тебя, Иисус, Oui, nous te remercions, Seigneur Jésus, за Твое тело. pour ton corps. В нем жизнь, Dans ce corps, il y a la vie. в нем жизнь. Il y a la vie. Ты взял чашу и сказал ученикам: пейте, это моя кровь. Tu as pris la coupe, tu as dit à tes disciples, prenez, ceci est mon sang, Проливаемое для искупления многих. qui a été versé pour la réconciliation de beaucoup. Спасибо тебе, Господь, Merci, Seigneur, за Твою кровь. pour ton sang. В нем мое здоровье. Dans ce sang, il y a ma santé. В этой крови мое здоровье. Dans ce sang, il y a ma santé. В этой крови победа над врагом. Il y a la victoire dans ce sang. В этой крови жизнь. Dans ce sang, il y a la vie. И я принимаю верой Et je reçois avec foi. во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Вы можете принимать, пожалуйста. Oui, prends soin. Слава и хвала за кровь Твою. Слава и хвала за кровь Твою. Слава и хвала за кровь Твою, любящий Иисус. Слава и хвала за кровь Твою. Слава и хвала за кровь Твою. Слава и хвала за кровь Твою, любящий Иисус. Кровь Христа. Кровь Христа омыла меня. Кровь Христа освободила. Пой с верою, пой с верою, пой с верою. Она омыла тебя, она освободила тебя от проклятия, от болезни, от нищеты, от немощи, от страха. О, аллилуйя, кровь Христа. Le sang de Jésus-Christ. Христа омыла меня. Кровь Христа освободила меня. Кровь Христа омыла меня от всякого. Мы еще раз поем, тогда пой с верой. Кровь Христа омыла. Chante encore avec la foi. Кровь Христа омыла меня. Какой бы ни был грех тобой совершен, Peu importe le péché que tu as commis, освободи меня. le sang de Jésus-Christ t'a lavé. Le sang de Jésus-Christ t'a lavé. Le sang de Jésus-Christ t'a lavé. De tout péché. De tout péché. Ты свободен от греха. Libre du péché. Ты свободен от вины. Ты свободен от вины греха. Не принимай вину на себя. Иисус просил тебя уже. Он освободил тебя. Живи в свободе. Живи в свободе. Дыши свободой. Respire la liberté. Кровь Христа Oh, le sang de Jésus-Christ. омыла меня от всякого греха. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе. Alléluia, Seigneur, nous te remercions. Благодарим Тебя, Господь Бог, Nous te remercions, Seigneur Dieu, за это собрание, за это время. pour ce culte, pour ce temps. Спасибо за Твою кровь, Merci Иисус. pour ton sang, Jésus. Спасибо за Твою кровь, Господь Бог. Merci pour ton temps, Jésus. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. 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 Alléluia. Alléluia.